Темно. Темно совсем, друзья. Совсем потемнело. Сейчас солнце, наверное, выйдет. Сегодня жара. С вами Фуёныч. Привет, друзья. Так посветлее стало немножко. Решил сегодня сделать эфир вам, друзья. Ну, вот по какой причине. Тему прочитали, наверное, да? 3 истории. Будем говорить сегодня о 3 фотографиях, да, и о том, что я недавно говорил, в предыдущей трансляции говорил вам, что будет конкурс от Flickr селфи. Тот жанр, который я не очень люблю, фотографировать самого себя, но поскольку 21 июня Международный день селфи, Flickr к этому приурочил интересное продвижение, возможность. И я говорил вам, друзья, что даже если вы это не умеете, не хотите, у вас есть шанс как-то продвинуться с помощью этого. И вот сегодня утром, в 7 часов утра, как обычно, открываем Explore Flickr. Что же мы видим, друзья? Мы видим подведение итогов. Подведение итогов селфи-конкурса. Почему я хочу выйти в эфир? Ну, поболтаем, друзья. В преддверии праздника, хотел сказать, День города, алых парусов кровавых, да? Как я их называю, кровавые паруса. Я за эти дни очень много где был. И, друзья, буду постепенно выкладывать видео по разной тематике. У меня это вся неделя стрита в центре города, в таких трущобах, в гетто, я бы сказал. То есть интересные всякие обзоры вы увидите. Я не буду сейчас раскрывать все карты, но, в принципе, если вы зайдете в мой Flickr, вы должны догадаться, что там будет. Значит, а история следующая. Я не знаю, напишите, как меня слышно вообще, нет? А то сейчас я тут болтаю, опять что-нибудь не работает. Сегодня без микрофона внешнего. Сегодня у нас такой экстремальный экстрим. Экстремальный экстрим. Сейчас посмотрим, как это все звучит, насколько это вообще звучит. Может, это вообще никак не звучит. И время выбрано неправильно. Может, это вообще никак не звучит. Не, вроде нормально, друзья. Вроде все нормально, вроде все хорошо. Всем благодарю, кто принял участие в развитии канала. Значит, новость еще одна, я уже говорил, что канал теперь называется просто Фуёныч. Я сделал логотип, постепенненько стилистику какую-то подработал, там всякие штучки. Я там даже матные комментарии тут мне, смотрю, начали люди присылать. Ну, я, слушайте, пока не стал банить, я просто заблокировал, удалил комментарий, но потом дальше решим. Так вот, история следующая. Открываю сегодня в 7 утра, думаю, я говорил, что в течение этих 2 недель можно добавлять все ссылки в группу social от Flickr и попробовать поучаствовать в этом конкурсе. Понятно, что 500 лучших фотографий со всего мира, да, а чтобы вы понимали масштабы, 13 миллионов примерно смотрит людей Flickr. На регулярной основе, я думаю, что 10 миллионов, может, поменьше. 1/100 из них частей, это порядка 100 тысяч человек, это люди, которые так или иначе попадали в Explore, в ленту, да, это лучшая лента, лучшие 500 фотографий. Ну и, соответственно, еще на 1000 поделитесь, это порядка 1000-2000 человека, это люди, которые постоянно, как и Фуёныч, находятся во Flickr, участвуют в жизни сообщества, соответственно, регулярно попадают в ленту Explore, ну и, соответственно, продвигается по всем направлениям. Ну и ведет влог про это все нужное для вас, дуралеев. Так вот, в 7 часов, ладно, там второй заход, первый 250 где-то загружается в 7 часов утра по московскому времени, ну и где-то через полчасика догружается остальные 250. Ну, у меня были 3 работы, на всякий случай, там с интервалом 3 дня, я выгрузил одну фотографию, потом еще одну фотографию, потом еще одну фотографию. Ну, открываю, думаю, ладно, первый заход ничего нет, наверное, слушайте, количество селфи людей, вы представляете, сколько миллионов людей, и за эти дни могу сказать, что каждый день там сотни людей выкладывали очень много фотографий, и обязательно посмотрите, я оставлю ссылку на сегодняшний Explore. Сегодня весь он Explore открыт был, завтра его тоже можете увидеть, потому что, перед выходными это, в принципе, хороший вариант, если кто-то попадает в Explore. И Сергей, кстати, смотрит тоже. И Павел тоже, не люблю снимать. Я тоже не люблю снимать, но в вашей архиве наверняка что-то есть интересное, да. Я хотел с пленочных каких-то селфи начать, которые я делал там много лет назад, решил остановиться на цифровых.
Так вот, одна из фотографий, которые я делал относительно недавно, это был целый выпуск. Я рассказывал про тест нового рюкзака компании Adidas. Мы его тестировали с рыбой. Помните, я ходил там вдоль забора, в жару тоже пошел, поперся. Ну и я в такое место у нас интересно есть, это бизнес-центр «Авиатор». Там зеркальный арт я делал множество раз, и в стоп там тоже тестировал. Ну и в этот раз я сделал такой селфи. Это сделано все на iPhone, друзья, чтобы вы понимали. Не надо каких-то специальных дорогих камер. Вот эта фотография. Вот. Если внимательно посмотреть, я тут вдалеке, меня тут видно. Я тут, видите, с телефончиком стою такой. Это техника монохром, то есть зеленая трава, все остальное, грубо говоря, черно-белое. То есть, ну и даже зеленые брюки у меня, в которых я ходил. Я удивился, честно говоря, ну ладно, хорошо, попал в Explore, вне очереди, соответственно, должен был там в конце месяца, а тут как бы на 10 дней практически раньше, думаю, хорошо, все, зашибись. 3000 уже посмотрел, кстати, отметьте эту фотографию, если вам интересно. Листаю посмотреть, на каком месте она находится в общем рейтинге. Листаю, смотрю, бац, вторая фотография, друзья. Эта фотография имеет очень большую историю. Кто смотрит мой канал давно, знает, что я много лет пытался попасть в Каппадокию. И в 2008 году мне это удалось сделать. Эту фотографию я сделал именно там. Я был там 3 дня в разных местах, и в одном из парков каменных камней я сделал себя фотографию, да, сам. Попросил друзей из Москвы. А потом, когда развернулся, удивительной красоты там такое место между двумя такими вершинами, я увидел тень сквозь вот эту арку. Это моя тень, друзья. Но здесь не только моя тень, здесь сбоку, вот видите, еще один объект, похож на некое существо. Эта фотография у меня очень долго, много лет была заставкой в Фейсбуке, заставкой в разных других соцсетях, в Инстаграме она была. То есть, ну, она так, во Flickr я ее загрузил, когда? Можно посмотреть, но, по-моему, 2 или 3 года назад. Давно, короче, она во Flickr, как я начал, наверное, скорее всего. Но сейчас вот она набрала 4200 сейчас на данный момент. Это вторая фотография Explore сегодняшнего дня, моя. Была она на 1400 заходила, да. Но это еще не все, друзья. Некоторое время назад, когда я тестировал широкоугольную насадку для Sigma Favion, я хотел посмотреть углы, насколько она расширяет угол моей камеры Sigma. Я ее навинтил, но как ее проверить, да? Ну, можно снять, посмотреть. Но я решил как бы извратиться и сделать, у меня такое большое зеркало есть в кровати, и я сфотографировал себя. Я сделал эту фотографию в технике циан. Это тоже видит сепии, вот такая циан. Ну, это полноценный селфи, грубо говоря, вот такой вот он резкий весь, ну, в циане весь. В общем, эта фотография была закрыта мною в общем доступе, ее могли видеть только друзья, вы, кстати, во Flickr это можете сделать. Разные аранжировки, какие-то фотографии полностью закрыты, какие-то для друзей, для семьи, то есть там все это есть и очень удобно сделано. Так что это как хранилище очень чрезвычайно удобная вещь. Ну и вот я ее закрыл, она у меня была видна только для друзей и для кого? Для подписчиков, для моих. Тем не менее, я забыл про это, то, что я закрыл, и отправил ее тоже в группу Social на конкурс селфи. Ну и вот по прошествии уже пару часов, когда это все прошло, я смотрю, у меня Крахт, это робот-бот компании Flickr, который вас добавляет в Explore. Сейчас как бы иногда автоматически добавляет, иногда Крахт приглашает. Я смотрю, меня приглашают тоже, типа, понравилась эта фотография. В результате, друзья, что мы имеем? Мы имеем обход алгоритмов Explore. То есть даже не 16 дней, там, вы знаете, что предыдущий я на конкурсе макро тоже попал в Explore через 9 дней после цикла. А тут в нарушение опять циклов где-то в 2 раза, да, то есть примерно через, когда у меня предыдущий был Explore? 18-го, 12-го, да, то есть через 12 дней и 3 фотографии сразу в Explore. 3, друзья, фотографии в Explore. Одного человека. Я, честно говоря, удивился, что Flickr допустил такое, что от одного автора выдвинуты были 3 фотографии. Я такое встречал с автобусами, когда сбой был, когда выпадали там 12 фотографий одного человека.
Я встречал, когда какой-то конкурс был, два фотографии, 3 фотографии я впервые вижу. Ну, во всяком случае, в меня это впервые участие. Я, честно говоря, удивился, да. Здесь я, кстати, на таком дешманском штативе все это снято. Когда у меня еще не было эндуро, кстати, это фотография сделана, чтобы вы понимали. Сейчас я покажу. Она, кстати, сейчас только в 2 группах. Она в Explorer и в Social. То есть я не расширял, ничего не делал. Я хочу посмотреть динамику без расширения, без продвижения. Она была сделана 1 апреля 2019 года. Вот так. Еще не было у меня ни эндуро, ни других всяких, ни тем более дронов каких-то. Я хотел, конечно, еще добавить фотографию селфи с дроном, но я думаю, что это оставим на другой уровень. Хочу я вам рассказать все-таки вот про эту фотографию, друзья. Это действительно удивительно. Когда я туда поехал, я взял с собой Sony, у меня была Sony 717 CCD-матрицей, такая большая камера с большим объективом, поворотное само тело. 717 легендарная Sony с вариосонаром, настоящий сонар Zeiss. Со мной была в автобусе, в основном было только одна русская пара с Москвы, бизнесмены. Все остальные это были поляки, американцы, шведы, чехи, там кого только не было, и я. Значит, со мной шведка ездила, такая полная женщина, даже фотографии ее остались, вы в Фликере можете посмотреть. Она занималась археологией, изучением всяких фресок. Мы попали там в храм 3 религий, очень интересно, он, кстати, на частной территории. Я недавно его, год назад, по-моему, добавил в Google, чтобы могли люди посмотреть, что эта штука существует на самом деле. Это не выдумки. И вот этой камерой я сделал множество фотографий. Шведка, кстати, очень жалела, что с собой Nikon с собой не взяла путешествие. Это я к чему говорю, друзья? Берите с собой все, что угодно, все, что снимает. Значит, сегодня я был... Сейчас у нас идет подготовка к празднику выпускному, да, как говорится, День красных парусов. Вся милиция в метро, куча. Я сегодня ехал в вагоне, там сколько их там вообще непонятно. Все проверяют, смотрят, везде там ограничения, везде решетки. В общем, очень много приезжих, дикое количество приезжих. Причем такие приезжих из других городов именно. То есть речь другая, то есть интересно, ходят, там метро рассматривают. Поэтому у меня эти дни, сегодня, вчера были такой жесткий стрит в разных местах. Я поэтому думал это сделать в одно видео, потом понял, что судя по тому, что я какие-то видео сделал, вот недавний влог мой про душ, который я записывал, про инженеров, не все его посмотрели полностью до конца. На самом деле, там, конечно, разные темы, они в одно видео собраны, поэтому напишите, друзья, в комментах. Может быть, действительно сделать какие-то более короткие видео по тематике, потому что мне иногда хочется такое все в одно запихать. Но у меня такая энергия была, я все-таки в одно решил объединить несколько дней. Здесь я тоже подумаю, наверное, все-таки разобью, потому что, к чему я это говорю, друзья, погода очень сильно поменялась. У нас было очень жарко, и у нас не было дождей, не было вообще, небо все было чистое, радиация дикая, то есть можно сгореть было. И вот прошел в центре дождь, я думал, поймаю сейчас какие-то ночь, как там, день мокрых маек, да, но вот видно было, что сейчас ливанет, я как раз одел бленду, все, достал камеру, и практически через минуту все это ливануло, все там побросали все. Я успел пару кадров сделать, но камера стала очень быстро намыкать. Поэтому нет у меня такого защитного кейса от дождя. Это надо будет обязательно, кстати, ребят, напишите, кто все знает, кто делает серьезные какие-то интересные для вот таких камер защиты, да, полиэтиленовые. Из чего, из каких-то, да, вариантов. И в результате у меня там пару фотографий есть. Я, значит, на данный момент сейчас выложил одну работу, сделанную во время дождя на стрелке Васильевского острова, где на Дворцовой, кстати, сейчас саундчек происходит, там проверяют звук, очень мощно. Я проходил, там посмотрел. Вообще достаточно чисто, но все во флагах, вся Нева в этих баркасах ржавых стоит для салютов. Парусника красного не увидел, но очень много приезжих, огромное количество. И дождь выпал, кстати, еще стало сложнее дышать. Дышать практически невозможно. Я вернулся в наш район, на Северный, тут еще погулял, поснимал что-то, да. В общем, соберу что-то. К чему я это все говорю, друзья? Делайте эксплор. Делайте фликер себе, пока он бесплатный, пока есть зайти туда, возможность бесплатной. Сделайте себе платный аккаунт, как сделал Сергей, сделайте про аккаунт, будете в той 1000-2000 людей, которые действительно будут известны во фликере, во всяком случае, и фликеру, и будете расти очень быстро. Сергей не даст соврать, вот у него сейчас можно посмотреть,
Он сейчас не добавляет фотографии во Flickr. Я так понимаю, что он выбрал определенную стратегию, тактику, можно сказать, как делают это известные фотографы. То есть они выкладывают перед самым Explorer, перед самым окном Explorer, выкладывают одну-две фотографии и смотрят, чтобы она заходила сразу, чтобы Flickr ее высоко поднимал. Судя по тому, что я увидел, Сергей действительно очень большой рост, то есть он там 300 человек уже набрал, благодаря и своим способностям, и, как, конечно, помощи Фавионыча. Я имею в виду теоретические вопросы. Ну и, соответственно, мы увидим как бы его динамику, что будет. Соответственно, если бы 16, 2 числа, по-моему, была, сейчас посмотрю его комментарии. У меня сегодня очень много комментариев. Вот, у меня уже эти фотографии у меня сегодня там уже разбирают по группам. Я сегодня ничего пока не добавляю. Вечером этим буду заниматься. Решил пока поболтать с вами. Так вот, сейчас Сергея найдем. Сейчас надо напульнуть это в телегу трансляцию, чтобы народ зашел побольше. Так, сейчас мы это сделаем, друзья. Пока подключаются все. Так. Отвлекусь сейчас. Слушай. Да, эти рекламщики в городе Санкт-Петербург. Баньте их всех нещадно. Сохраняйте телефоны, номера, потом буду разбираться с ними. Так, сейчас отправим. Так, я отправлю сейчас трансляцию сюда. Отправлю вот Сергею. Так, где у нас тут? Где у нас тут? Где у нас тут? Что-то как-то сегодня по-медленному все. Напишите, что вы думаете про праздник в Питере, по эти полчаса. Я, честно говоря, не хожу на них уже давно. Один раз я был, это было очень давно, там было здорово. Я снимал там видеокамеру еще, которая на пленку писала, аппаратами снимал, там, которые на пленку фотографировали. Где-то валяются эти фотографии. Честно говоря, сейчас особо как-то желания нет туда отправиться. Да, ну здесь вроде нормально все, стрим есть. Так. Вот, о чем я хотел сказать. Я хотел сказать о том, что меняется погода, во-первых. Вот эта жара, которая с дикой влажностью, пересохли леса, плюс вы знаете, что два выброса были огромные метана, а метан, вы знаете, что в 10 раз страшнее, чем фреон, он разрушает озоновый слой, это доказано абсолютно, и считается, что катастрофа такого выброса метана, когда выброшено было 2 миллиона кубометров, ну, это на самом деле катастрофа абсолютно логическая. Поэтому вот это такая жара внезапная, которая держится. У нас было такое некоторое время назад, по-моему, пару лет назад, когда тоже не уходила жара, не было ни дождя, ничего, как будто, знаете, дырка такая, мы вокруг дырки. И в этом плане, конечно, тогда достаточно опасно находиться в такое время, когда вот такая радиация жесткая. Поэтому аккуратно будьте, и обязательно используйте защитный крем, даже если вы считаете, что просто погрелись на солнышке, потом не удивляйтесь, что у вас там появится, не дай бог, рак. Потому что это космическое излучение, оно проходит, и это радиация, настоящая радиация. Это гамма-излучение, это другие лучи, это все коротковолновое излучение, которое разрушает полностью все, и клетки, и мембраны, и ДНК в том числе. Поэтому будьте аккуратны. Значит, что еще? А еще могу сказать, что возможности Sigma сейчас перейдут немножко на другой уровень. Я буду тестировать сейчас устройство, новый аксессуар, сделаю отдельное видео по этому поводу, не буду сейчас об этом говорить. Могу сказать, что наконец-таки все-таки это подошло к тому уровню, когда я использовал камеру без аксессуаров полностью, и нашел я действительно устройство, которое не портит качество картинки. Напишите в комментах, что это может быть. Напишите обязательно. Да, и, кстати, я записал короткое видео. Я хотел его размещать ближе к юбилею канала. Но вкратце могу рассказать историю канала.
Значит, я записал этот короткий ролик, посмотрите его. Он там на английском назван, но в шортсах он в моих там есть, крайне. Значит, в 2016 году мы с супругой поехали отдыхать на Крит, и множество лет мы ездили уже самостоятельно, покупали все, никаких гостиниц там, если даже и заказывали, все частные номера какие-то, или даже если гостиницы заказывали, то все сделали самостоятельно, без турагентства. Но в тот год, 16-й, я решил кардинально все сломать, мое представление о туризме, поскольку я знаком с одним очень интересным человеком, который меня на это направил, да, но я решил пойти дальше. А что, если просто поехать как дикари? Ну, я имею в виду, покупаете билет, но ничего не бронируете. Или, значит, более безопасно, и для того, чтобы не было каких-то проблем с таможней, еще с какими-то, вы бронируете на одну ночь. Вам никто ничего не скажет, вы можете на одну ночь забронировать. В результате мы в 2016 году приехали на Крит, забронировали одну ночь в одном отеле, потом сели в машину и поехали на то южное побережье, где я очень хотел побывать, где никогда не был, видел только по картам. Принципиально не смотрел никакие отзывы, обзоры, фотографии, просто вот сели и поехали. Стали искать место и нашли там квартиру очень интересную археолога. Значит, и насколько я был воодушевлен, что это такое приключение было, действительно, ничего не известно абсолютно. То есть ты едешь, не знаешь, найдешь ты это жилье, не найдешь, где-то будешь в машине будешь спать, или нет, то есть все забито, был сезон большой. Все нам говорили, не найдешь ты жилье. В результате мы действительно ходили долго, но жилья-то на самом деле много было, но все дорого. Но потом мы все-таки нашли за вообще смешные деньги, очень хорошую квартиру, но суть не в этом. Мы проголодались и поехали в Иеропетру с материалом. Микрорайон – это, кстати, такое место на Крите, которое я бы сравнил с самыми лучшими, наверное, европейскими такими микрокурортами. Это малюсенькое место с песчаным пляжем, закрытой бухте, божественное совершенно. Даже иностранцы говорят, что это одно из лучших мест в Европе для отдыха. И воодушевившись, я решил дать мой телефон пятерка. Еще у меня не было SE, у меня была пятерка классическая, обычная. Она лежит там, кстати. И ехали в машине и снимали это видео. Значит, это было мое видео, понятно, что я снимал давно. У меня, кстати, есть видео, которое я снимал в 2000 году на цифровые камеры. Да есть еще и раньше, которые на ленточные камеры, такие аналоговые. Я хочу собрать из них какой-то такой рассказ, может быть, интересный, как все-таки я пришел к тому, что можно быть блогером, да, и какие-то влоги я уже записывал еще, когда эти камеры были, на самом деле. Кто не знает, когда еще Ютуба не было. Так вот, я записал это видео короткое, просто поездка на машине, и это было 31 июля. Мы прилетели, 30-го прилетели, 31-го я записал видео. Значит, и 1 числа вечером мы распаковали эти продукты, которые привезли, и записали уже, жена записала видео, что мы купили в Иеропетре. Это видео я потом в феврале месяце, только через феврале, я уже понял, что я буду делать канал. На тот момент, когда мы ехали в машине, я понимал, что это видео понадобится, и я буду делать канал. Но как его делать, я не знал. У меня не было ни опыта, ни каких-то... То есть я понимал, что нужно что-то делать, что вот эти материалы, которые у меня много накопилось, и большой опыт в разных областях, его нужно как-то систематизировать. Писать книги, я уже писал какие-то заметки, там, статьи, размещал, но я понимал, что это все фигня. То есть это, конечно, работает, но это не так, может быть, массово. Ну и все-таки в феврале 2017 года я решил попробовать выложить несколько видео. Это были короткие видео вороны с окна, я снимал, как они там катались на горке вверх-вниз. Потом вот это видео распаковки. Почему я об этом стал говорить? Потому что в новой версии YouTube, которая сейчас, и, кстати, YouTube сейчас убирает мертвых подписчиков, которые не смотрят, но они подписались, но ничего не смотрят. Поэтому сейчас огромное количество людей потеряет подписку. Меняются алгоритмы. Так вот, YouTube теперь показывает время, когда загружено видео. Раньше это найти было чрезвычайно сложно. Не было данных, я не мог найти. Сейчас под каждым видео, когда вы открываете, видно, когда оно загружено на канал. И оказалось, что действительно первое видео мое было, которое я загрузил на канал, это видео как раз этой распаковки. Да? Потом было коротенькое видео, как я там на машине выезжал, там отремонтировал, еще что-то. Ну, и, в общем, но на самом деле, самым первым видео из того цикла, которое, в принципе, явилось таким спусковым крючком, что надо создавать канал, это вот это видео, когда мы ехали на машине.
Я его смонтировал, оно 1,5-минутное, я из него сделал 59-секундное видео, чтобы оно попало в шортс. Поскольку вы знаете, шортс – это достаточно интересная штуковина, сейчас они уже монетизироваться начинают, в России тоже скоро будут монетизироваться. Но дело не в этом, дело в том, что оно привлекает большое количество, и оно действует по другим алгоритмам. Потому что молодежь, и у меня вот эта целевая группа, которая 18-24, никогда не открывалась, сколько я записывал видео, она просто была нулевой. А сейчас она, мало того, что нулевая, там 56%. То есть половина людей, посмотрев мои шортсы, причем из разных стран, и из Индии, там, Пакистан, Украина, Россия, там масса стран, как бы, они стали смотреть мои видео, и процент их достаточно большой. Поэтому я вижу, что шортсы – это действительно интересно, не обязательно они должны быть даже со словами, это может быть просто… И вот это видео, просто видео с музыкой, как мы едем на машине, февраль месяц, запомните. Интересно, что через год после того, как я его записал, 31 июля, это 24-17 года, я, собственно говоря, уже осознанно понял, что я буду делать канал. И вот за этот год, 17-й год, я загружал какие-то коротенькие видео, но это было как баловство. Плюс этот год у меня был очень тяжелый, и масса всяких событий неприятных, и работа смена, и все остальное. То есть все какое-то вообще в прострации. В результате осознанно я стал понимать, какую тематику я выберу для своего канала только в 2018 году. И можно сказать, что как раз еще через год, то есть июль 16, июль 17, и только в июле 2018 года я начал уже записывать видео и загружать по тематике фотографии. И вот тут-то все и началось. Поэтому можно сказать, что 31 июля и является таким днем открытия канала, мысли канала, да. Ну, по большому счету, если говорить о дате первой загрузки, то это будет, по-моему, 26 февраля 2017 года. Но я считаю, что мысль как бы о канале, она была на самом деле очень давно, еще когда не было цифровых камер. Я понимал, что будет какое-то сообщество, как оно выглядит, что оно превратится в YouTube, и что, например, будет такая онлайн-система, как Clubhouse, да, который еще более совершенно, я считаю, как бы с обратной связью, тоже там присутствую иногда, сейчас, правда, подзабросил. Но в результате вот такая история этих фотографий в том числе. И я вам говорю о том, что кто хочет создавать канал или кто мыслит, что есть какое-то желание как поделиться какими-то знаниями или каким-то опытом, или попробовать себя во всяком случае, может быть, даже развить свою речь немножко, корректировать, посмотреть на свой голос снаружи. Ну, в общем, преимущество это сообщество дает достаточно большое. И для фотографов это тоже интересно, но почему-то большинство фотографов такие считаются замкнутые люди, они необщительные, то есть они сами в себе. Ну, посмотрите даже видео того же Адама Гибса, да, то есть он настолько не очень разговорчивый человек, такой смурной весь, да, но он тоже сделает канал, то есть он такой дед, можно сказать. Но, слушайте, здорово, все равно у него получается, он делает пролеты, он делает какие-то проходки вот эти, да, и поэтому, когда я читаю какие-то комментарии, о чем видео, там, о чем мои фотографии, мне, конечно, я понимаю, что эти люди просто не видели как бы видео, ну, как бы трендовые видео американцев, да, там, по фото, например, ландскейпа, да, по аутдору, как это делается. Понятно, что это все стилистика меняется. Я тоже стараюсь какие-то свои элементы привнести в любое дело, которым занимаюсь. И, собственно говоря, что-то придумать новое. Ну, вот тот же самый Сайнарт, если в качестве примера взять там циклы по сепии, циклы там по вездефоту. То есть, ну, посмотрите мои плейлисты, может быть, они не совсем удобно сделаны, но со временем, конечно, алгоритмы YouTube все это подпиливают, удобно доделывают и позволяют вам быстрее разобраться, что к чему. Для того, чтобы это еще было проще, мне пришлось отбросить частиц куба. Теперь как бы никакой балконной аналитики, теперь просто Фавионыч, все, лаконичный знак, в котором кто-то увидел чебана, напишите в комментарии, кто-то увидел сканирующее устройство радар, кто-то лидар увидел, кто-то увидел камеру, объектив. То есть, ну, на самом деле буква F, F, там тоже есть она в этом знаке. Там все есть. И вот такие пироги, как говорится. Я понимаю, что сегодня все на работе, завтра пятница, тяжелый день, да, но сегодня, считайте, такая маленькая пятница. Многие, кстати, уже отдыхают, и в эту жару, как бы, особенно когда 35 градусов, это достаточно опасно даже работать на каких-то предприятиях. Если сегодня проходил мимо там ледовый каток, там
Там кондиционер этот огромный, профессиональный, орет так, что к нему вообще там не подойти, ничего не слышно. Поэтому, да, аномалия. Я как раз вчера делал анонс на Инстаграме, зайдите, кстати, в мой Инстаграм, о том, что Лутро, вот место накрытия одно из самых жарких, это закрытое, туда можно только морем попасть. Одна дорожка есть, но там очень сложная. Там всегда жарче всего накрытие. 34 градуса вчера там было. И я сделал скан как раз вчера фотографии о том, что вчера в Питере в это же время одинаково. При том, что у нас, они там на 30-й параллели, да, там какой-то, мы на 60-й. У нас была одинаковая температура. Это абсолютно немыслимо, друзья, что такое может быть, но так или иначе это случилось. Вот оно. 34 градуса, друзья, 34 и в Лутро, и в Санкт-Петербурге. Солнышко преподносит нам сюрпризы. Ну и кто меня будет смотреть, напишите в комментариях, что вы по этому поводу думаете. Я-то понимаю, что мы подходим к ледниковому периоду. Сейчас огромное количество видео, отрывающихся с больших льдин, да. Но последнее событие, которое абсолютно аномальное в этом году, я думаю, что оно в историю будет занесено, это кусок отколовшейся от Антарктиды размером, ой, сколько же там, 120, что ли, километров на 20, что-то такое. Ну, в общем, размером с Ленинградскую область, примерно, чтобы вы понимали. И эта штука плывет по океану, это целый, можно сказать, огроменный остров гигантских размеров, как Крит примерно, да, размером. В общем, не знаю, что будет. Так что вот, погода меняется, несомненно, да, но мы можем пока наслаждаться в Питере жарой. У кого есть кондиционер, у меня, слава богу, есть, поэтому я сегодня, видите, не на балконе. На балконе там вообще очень жарко, несмотря на то, что все темное, все тучи, но там очень душно. Я сейчас шел, дождик этот промочился, но все равно очень душно. Ну и вот сегодня поснимал тоже интересные фотографии, интересный стрит. Не буду сейчас показывать вам, друзья, пусть это вам будет сюрпризом. И могу сказать, что время стрита действительно сейчас, потому что очень много приезжих, очень много интересных, когда вы видите людей, которые никогда не были в каких-то местах, у них такие выражения интересные, и такие интересные кадры можно поймать сегодня. Сегодня было много чего хорошего. Поэтому, да и вчера тоже я там попал в места, где провода висят высоковольтные на 5 метрах от земли. Был в месте, где это первое место в России и в Советском Союзе, где начали продавать уже зарубежные пластинки, где-то можно было недалеко от моего дома. Оно осталось там, сохранилось, я там даже поснимал немножко видео и фото сделал. Легендарное совершенно место. Там сейчас дома построили, но само место пока осталось. Еще один вопрос интересный хочу. Посмотрели мое видео с душем по поводу инженеров и дизайнеров? Посмотрите, друзья. Я тут собрал его в одну кучу, такое оно не короткое получилось, но я думаю, что вера в отечественного производителя, точнее не в отечественного, а в российского производителя, в СССР у меня всегда вера была. Она как бы полностью разрушена. Вот последние мои попытки как-то хоть какую-то надежду возложить, потерпели крах, потому что, ну, это атас полный, друзья. Такое делать нельзя. И я так понимаю, что мы сваливаемся еще глубже. У нас в этом направлении с кадрами беде, как говорится, да. А кадры решают все. Ну, поэтому мы туда катимся. Так, что еще? Значит, хотел показать вам еще интересную локацию. Если вы смотрели мое видео, где я снимал я свой поход. Про душ, кстати, да. И обратно я шел, помните, с Юнполова, где мы гуляли. Я туда поехал в этот раз на автобусе, а обратно я вернулся пешком. И, проходя мимо Малахты, я снял опять вышку, без всяких дронов, без ничего, сделал черно-белый арт, там с поляриком, с проекционным фильтром, такой самолетик, видите, кусочек. Ну, а потом я думал, сначала видео запишу короткое какое-то, как сделать из такой работы арт, или как сделать из обычного вида. Ну, вот этот сам комплекс по себе, он выглядит, все его знают, но вот именно локально как-то выделить его, сделать что-то новое. У меня все никак не получалось. Ну, потом мозг включился, и я сделал такой арт. Этот арт понравился в том числе официальной странице Лахта-центра, многим другим. Я думаю, что эта фотография имеет будущее абсолютно точно. Вот так это выглядит в готовом варианте. Смотреть надо в высоком разрешении в Апликере. В Инстаграме, конечно, все это ерунда смотреть, сразу могу сказать. Здесь прорисовка очень хорошая. Это снято с поляризационным фильтром компании Sigma.
Это не современный фильтр, это предыдущий фильтр с маленьким количеством покрытий. Я об этих фильтрах сейчас буду делать целый цикл старой технологии. Надеюсь, что что-то выйдет. Друзья, извините, сейчас водички глотну. Ой. Со мной всегда теперь эта бутылочка с фильтром. И в ней заряжена или просто вода, или лимонная, или с лаймом. Напишите, кстати, что вы добавляете в воду для вкуса какого-то интересного. Мне всегда нравилось добавлять лайм, какие-то кислые ягоды. Мне очень нравилось клюкву можно добавлять. Но в этот раз я обычно или лайм делаю, или лимоновый. Кстати, лимонад, вот от слова лимон, да. Она не слишком холодная, я не успел еще охладить, но тем не менее она есть. И это что касается жары. Да, сегодня все работают, похоже. Или просто микрофон работает, но все спят, наверное, да. Ну, вечерком посмотрите, друзья, тут немножко подзагорел даже, да. Кстати, интересное дело, у меня лежало два аккумулятора, но вот один как будто не очень работал, да, зимой там, а сейчас они что-то раскачались, они стали работать при этом очень долго. Я уже не заряжаю, там, снимаю там день, два, три, снимаю на эту камеру, и все, там смотрю, час, 2 часа заснял. Аккумулятор живой, зимой достаточно быстро. Ну, в общем, здесь тоже, по-моему, кстати, аккумулятор, работает он дольше, работать он стал дольше, значительно. Так что вот. Посмотрите, кстати, кому интересно, экстремальная моя смена аккумулятора, к чему она привела и как это выглядело все с плоскогубцами. Главное, чтобы горло не заболел. Ну, вода вроде не холодная. Но может заболеть от того, что очень жарко, не перегрелся. Даже ноги сточил сегодня. Ходил, что там. У меня теперь каждый день получается от 10 от 15, от 20, от 10 до 20. Бывает там и 15 тысяч, и 20 тысяч шагов, то есть по-разному. Сегодня 10 километров больше, чем 11 километров я прошел. Без всяких автобусов, все ножками. Будет фейерверк, не знаю насчет вечернего стрита с огнями, со штативами, я об этом думаю. Я не очень люблю, когда очень много людей тусовки именно, я предпочитаю все-таки такой камерный стрит, когда минимальное количество людей, но сегодня мне удалось это сделать. Но когда толпу людей, мне такой стрит не нравится. Хотя я знаю фотографов, которые предпочитают именно массовый туризм, когда и туризм тоже. Массовый стрит, когда гигантское количество толпа там ревет, там, да. Но сегодня у меня арт там получился тоже интересный, там, с вывесками всякими. Да и, в принципе, сейчас вот этот жанр, о котором говорил, там, в связи с этими событиями, да, 2020-2021 года, это целое будет направление в культуре, и я думаю, что будут выставки по этому направлению. Даже если они не будут официальные, если будет какое-то гонение, то все равно неофициально они будут. Подпольные выставки будут. Так что вот. Из башки все вылетело. Стрим начал, да, думал, ну, зайдет побольше народу, ну, ничего страшного, подтянутся кто-нибудь. Посидим, поболтаем, попьем водичку. Кто, кстати, в Питер собирается на выходные, на праздники, может быть, не в алые паруса, чуть позже. Погода сейчас вроде хорошая, стабильная, даже если будет какой-то дождь, он быстро проходит. Поэтому вся неделя, вот предыдущая вся неделя очень жаркая. Эта неделя, которая будет, которая идет сейчас, тоже жаркая. И следующая тоже будет такая теплая, хорошая. Так что приезжайте в Питер. И за город можно съездить, найти места красивые. И в самом городе тоже красиво. Цветет все сияет. И в Инстаграме у меня множество подписчиков, которые питерские фотографы тоже снимают стрит. Лето как бы активное для стрита, вообще замечательное. И тем более здесь такой городской стрит, и можно и загородный стрит делать, и комбинировать его с пейзажной фотографией, потому что я люблю с артом всевозможным. Поэтому это такое благодатное занятие. И кто пишет мне, я знаю, кто с камерами как бы пишет, что времени нет снимать, надо заставлять себя. Этот период у вас достаточно быстро пройдет, когда у вас будет всегда с собой камера лежать в своей сумке, вне зависимости от того, есть у вас там ICU от f-стопа или нет. В любой сумке она будет лежать с собой, вы привыкнете, что вы, выходя из дома, камеру с собой берете. Тогда у вас все будет по-другому. Это не значит, что вы можете каждый день что-то снимать. Например, вот этот кадр, который я вам показывал,
с «Газпромом», да, я весь день таскал, я сделал только один кадр. Хотя я был в разных местах, то есть я мог там поснимать и то, и другое, и третье, и за городом, там, и деревья, там я был в таких местах. Но сейчас уже идет немножко по-другому все. Поэтому, когда вы что-то видите, чувствуете, как-то все приходит, сигнал, ну и тогда вы достаете, делаете кадр, и получаете действительно интересно что-то. Поэтому, а то, что носите с собой, да, это дает вам преимущество, то, что вы можете сделать кадр. Если вы не носите, соответственно, ну, что делать? Значит, вы не сделаете. Поэтому единственное, что нужно сделать, это брать с собой камеру. Да, про YouTube, кому интересно, действительно меняет алгоритмы, и сейчас множество видео будет записано, то, что у людей пропали. Кстати, показы, кстати, миллионники жалуются на то, что показы YouTube уменьшил. Это связано с летом, с тем, что отпуска, с тем, что люди все-таки стараются на воздухе больше проводить, они сголодались после этой пандемии. Но все думают, что это что-то не то с YouTube. Нет, YouTube, наоборот, все совершенствует систему, и, соответственно, отпаливаются люди, которые вас не смотрят. То есть подписчики – это уже не самое главное, друзья. Самое главное – это реальное время просмотра, реальное время, не просто накрученное, а именно сколько вас смотрят. И это является мерилом канала. Да, поэтому, если у вас не маленький канал, но вас много смотрят, как бы, и смотрят там не по 2 минуты, а хотя бы 5-10 минут, то это значит хорошо. Ну, а если смотрят там по 15 минут ролик, это зачет. Так что все будет развитие, все будет хорошо. Ну, вот в Фейсбуке жалуется известный наш композитор на то, что вороны кричат очень громко. Птицы это вообще хорошо, пускай они кричат лучше, чем когда птиц не будет. Поют они. Да, у нас опять все затянуло, какие-то тучи пошли. Может быть, дождик соберется, а тут несколько дней проходил мимо нас, и ничего не было. Все пролисталось мимо, все пропадало. Кто, кстати, собирается куда-то ехать на лето? Напишите, куда вы едете и какие берете с собой причиндалы или фотографии. И берете ли вообще, или вообще просто все положите и будете только на все положите, и будете только лежать на пляжу или просто ходить по лесу. Не хотелось мне по вечерам, да, делать. Решил выйти днем. Ну, а что делать? Что делать? Захотелось, потому что. Ох. Так что вот, друзья, по поводу фликера, именно по поводу того, что можно реально действительно не разрушить, а подорвать, обмануть, очаровать, я бы сказал, алгоритмы Explore, это абсолютно реальность. В 2021 году это реальность. При том, что это идет не в минус фликеру, а в плюс и фликеру, и вам. Потому что моя цель была, первый год у меня был, по-моему, 4 Explore, потом 8, потом 16 в предыдущем году. И у меня была сделать цель в этом году максимальная возможность, если посчитать по 16 дням цикл, то получается 20, там, 22 максимум. Но, похоже, можно сделать больше. И теперь я понимаю, как Джакоб Коэн, один из лучших фотографов, он 3 года был лучшим фотографом фликера, сейчас это известный фотограф, черно-белый стрит-фотографии.
Он был 3 года лучшим фотографом именно по количеству. Я смотрел, ну и по местам тоже высокие, но самое главное, что у него большое количество было в Explorer. Тоже, по-моему, 15 или там что-то такое. Ну, это считалось много. А теперь, друзья, мы имеем первое полугодие, хотел сказать полугодие, и уже, по-моему, 12 или 13 фотографий в Explorer на первое полугодие. Это, конечно, удивительно. Я, честно говоря, теперь понимаю, что для вас есть шанс, благодаря каналу Фавионыча, попробовать действительно тоже испытать такое же. Ну, Сергей, кстати, тоже активно продвигается, у него уже второй Explorer есть, 2 Explorer уже. И мы посмотрим, будет ли третий Explorer. Хотел, кстати, да, посмотреть, когда у него это было, друзья, забегая вперед по прогнозу, да, если он попадет в 16-дневный цикл, то, по идее, мы можем предположить, какой день это будет. Это, кстати, самый короткий цикл 16. Но я вам сегодня рассказываю про еще более короткий. Например, 10, и причем сразу 3 эксплора, как сегодня у меня получилось. Да, Сергей добавил еще одну фотографию, видать, услышал сигнал, хотя я с ним не созванивался. Так вот, предыдущий у него это 8 июня, 8 плюс 16. Сколько будет? 24, друзья. А сегодня какое число? Какое сегодня число? Ну вот единственное, что, может быть, он не поздновато ли выложил, Сергей, эти фотографии, потому что сегодня 24, а там надо было в цикл 48 часов. Я-то думал, что у него пораньше. Он может не попасть в 16. Он выложил фотографию. Зайдите, посмотрите. Окно, дерево, достаточно хорошо прорисовано. Да по третьим снятым, кстати. Привет, Сергей. Если придешь, будешь смотреть. Ну, 3 девятки номер. Ну, это зачет. Кстати, полностью закрыт, на девятке закрыто, 0,3 секунды, длинная экспозиция. Никаких тегов не поставил. Никаких названий, в принципе, все грамотно. То есть тактически ему все сделано хорошо, но единственное, что не поздновато ли, потому что, единственное, что, друзья, он указал 8 июня, это по американскому, потому что, когда выходит Explorer, например, сейчас у них 23, поэтому они отмечали 21-23 числа. Я говорю, что 23-22 будет вот эта лента Explorer. Поэтому, если у него указано 8 июня по-американскому, тогда у него получается, что он выложил нормально. То есть у него, по идее, если он попадает в цикл, если ты попадаешь, Сергей, то ты попадешь завтра. То есть завтра будет 25, а по-американскому 24. Тогда у тебя получится 16-летний, говорю, 16-дневный цикл. И мы, кстати, сможем посмотреть, если действительно такой алгоритм работает, и тогда можно предположить, что YouTube сам потащит наверх эту фотографию, прямо сегодня. Мы это все посмотрим. Значит, напишите в комментариях, я надеюсь, что мы сегодня свяжемся с ним по телеге или как-нибудь. Я так понимаю, что он ее выложил, не знаю, сегодня или вчера. Я просто вчера не смотрел, может, и вчера было. 107 уже фолловеров, 370 посмотрели, очень высокий процент, 30%, то есть это явно тащит YouTube, 5 комментариев, уже на русском комментарии, да, замечательная композиция, текстуры хорошо видны, такое чувство, что я там ставлю. Ну, то же самое я хотел сказать. Да, слушайте, он выложил 1 день назад, то есть это было вчера, он выложил, в принципе, заранее подготовился. Ну, молодец, слушай, поздравляю. Да, вот такой интересный, да, прогноз. Но, честно говоря, вот то, что случилось сегодня утром, я, честно говоря, не ожидал, что такое возможно вообще. Я предполагал, что можно каким-то образом попасть в конкурс, да, но в макрофотографии, кстати, у меня тоже было несколько фотографий выложено, но вышла только одна. Но сегодня по какой-то случайной счастливости, да, хотел сказать, случайной счастливости, счастливой случайности, 3 работы в экспорт, 1 день. Интересно будет поговорить об этом на форуме, посмотреть, что думают по этому поводу сами участники. Я уже поблагодарил за то, что они устроили такой конкурс. И я сегодня как раз записывал видео, говорил, что сейчас идет конкурс по дереву, но не по вырезке дерева, да,
Конкурс лучших фотографий необычных деревьев. Это я обожаю. Вы знаете, что арт с деревьями это мое одно из лучших направлений. И я настоятельно рекомендую поэтому в этом участвовать. Я не сомневаюсь, что там будет очень много людей, которые будут такие фотографии на конкурс. Повторяю еще раз, это в группе Social Flickr, достаточно большая группа, размещаете эти работы, потом алгоритм подбирает лучшие, и через какое-то время, я думаю, что это в этом месяце, еще в июне месяце, будут подведены итоги вот этого конкурса по необычным деревьям, необычный арт-деревьев. У меня засветка пошла камера, немножко разверну вот так, посижу. Да, вот такой сегодня у нас стрим. Пока никто ничего не пишет, но Павионыч жив еще. Он сегодня, видите, изогнулся, как сидит. Так что вот с деревьями, да, участвуйте. Вот, кстати, работа, которая интересная работа, сделана на арт-бумаге. Здесь обычное стекло, но это арт-бумага от компании Epson. Это я делал вот весной. Этого дерева уже нет, его вырубили. Там сейчас будет... Сейчас пока съезд не сделали, но уже, судя по тому видео, которое вы смотрели, я неоднократно показывал это место. Мы там, кстати, делали первую интерактивную фотографию, выпуск на площадке Open Land в этом месте. Ну, а сейчас там загорают люди, там пляж, кайфуют люди, лежат, загорают. О, привет! Привет, Росоник 71. Когда на болото. Какие болота? Болота уже высохли, уже всю воду высосали. Вон, я сегодня шел, голуби пьют из луж. Там бабушка, я вот добавлю видео, видите, наливает воду, им они подлетают, там выпивают, все. Дальше в день 2 ведра выпивают. 2 ведра голуби выпивают, а ты видишь, болота какие-то. Болота высохли уже, все. Весь торф уже высох, и уже брикеты скоро собирать будут. Шутка. На болото. Есть у нас поклонник собаки Баскервилля, который постоянно тянет меня на болото. Да? Ну, вы знаете его, да. Поддержите, кстати, его. Павел делает интересные работы. Правда, он сейчас все реже и реже выкладывается. Наверное, готовит новую какую-то стратегию хитрую для эксплора. Павел, кстати, к тебе относятся конкурсы. Если ты не примешь участие в этом конкурсе Flickr Social, я вообще с тобой дружить не буду. Потому что сегодня Фавионыч в трех вариантах триплет сделал сегодня в Эксплоре. Не 2 даже, а 3 фотографии в Эксплоре в один день. Селфи, жанр, который я ненавижу. А следующий сейчас будет жанр, это деревья, конкурс на деревья. Ну где же, как Непалову-то поучаствовать? Столько деревьев красивых, шагающих эскаваторов, шагающих деревьев, сколько поснимали мы с ним. И он отдельно снимал, так что вперед, как говорится. Я посмотрю, когда это будет. Ну, по-моему, вот эти выходные в селфи, а следующее, скорее всего, ну, конец месяца, то есть осталась-то неделя. То есть вот за эту неделю надо уже выкладывать несколько фотографий по деревьям. Хоть какой-то шанс появился. В Explore зайти хоть раз. Паша, уже пора, год прошел. Даже Фавионыч первый год 4 Explore получил. А какое, кстати, понравилось? Вот он пишет. Селфи, кстати, мне понравился. А какое селфи-то? Которое в камне, которое в циане, широкоугольное, или которое с айфоном в стиле пандемия 21, с зеленой травой, с квадратным. Тень, да. Ну, это я говорил, что это фотография, я ее очень люблю. Я удивлялся, что она не так заходила в группах Explore, Flickr этого, Facebook этого дурацкого, Инстаграма. То есть народ как-то не реагировал. На самом деле фотография изумительная. Она, смотрите, если в высоком разрешении, она, кстати, у меня в ТИФе сделана была. Я не знаю, какая это версия. У меня на оптических носителях сохранен в том числе и ТИФ. Там каждый камешек видно, но самое интересное, что там есть еще одна тень. И я до сих пор не могу понять, все-таки это объект из другого мира, или все-таки это моя вторая тень. Это не вторая тень. Я точно смотрел по другим фотографиям, смотрел расположение вот этих задних скал, с которых я снимал. Никаких там людей вокруг рядом не было. Я там был один. Снимал я там один. Так что вот. Я на нее всегда ставил. Я думал, что она
зайдет и в Transcendental группу, еще в какие-то, но как-то, знаете, бывают фотографии, которые должны время пройти, чтобы их люди осознали вообще, о чем эта фотография. Вот на данный момент люди уже начинают осознавать, о чем эта фотография, поэтому можно будет еще добавить одно видео про эту фотографию, рассказать ее историю подробно и добавить в мой плейлист Sigma Lunate, который вы знаете о чем, о трансцендентальном. На выходных, Павел, может, что-то получится, не знаю, на твоих. Я ноги стоптал сегодня, даже натер, хотя у меня обувь очень удобная. Экологичная. Экологичная. Да, поэтому обязательно надо поучаствовать, друзья. Ну, деревья-то все снимали. Так что я думаю, кто еще боится, да, страшится, открывайте фликер с любого устройства. Хоть с этого, как его. Знаете, такая игра была, волк и заяц. Яйца ловят, которые. Вот такого можете открыть фликер. Регистрируйтесь там, записывайте на бумажке, кто старый, пароли. У меня были там дедушки всякие, которые делал фликер, пароли. На бумажке записывайте пароль. Вам приходит через некоторое время подтверждение. Для этого нужно сделать обязательно электронную почту. Кто там совсем древний, кто не знает, что такое электронная почта, отправляет посылки там или там дайджесты какие-то. Сделайте электронную почту на Гугле лучше всего, чтобы вам не крошили мозг потом там всякими рассылками. Можете Яху сделать. Раньше, когда Flickr только начинался, можно было зайти во Flickr только через Яху почту. У меня пришлось сделать Яху почту. Потом уже все это не надо, теперь можно с Гугла все это делать, поскольку Flickr теперь куплен компанией SmagMag, амазоновские сервера. Поэтому все, регистрируйтесь, приходит подтверждение, открывайте страницу. Потом, если вообще совсем все плохо, открывайте мой плейлист про Flickr. Там несколько, наверное, десятков уже видео. Те, которые топовые видео по Flickr русскоязычному, они там все есть мои. Там как зарегистрироваться, как продвигаться, как оформить страницу, как... У меня там даже есть пособие, как вообще создать страницу во Flickr. Что нужно сделать, что не делать. Есть 9 ошибок начинающих по Flickr, которые, кстати, большинство ошибок Сергей учел при открытии своего Flickr. И вот сейчас он продвигается невиданными шагами. Если будет смотреть, ориентируйтесь, друзья, посмотрите, как вот человек за месяц получил 2 эксплора уже. Мы ждем завтра 3, завтра, послезавтра, ну, не сглазить. Но, во всяком случае, он правильно действует. Он делает все четко абсолютно. Есть какие-то огрехи были, но мы все это исправили, и поэтому я думаю, что рост будет хороший. Его уже знают, в принципе, определенное количество людей. Да. Он уже видит работы, он поверил в развитие, да, видит, какие направления, какие стили ему удаются, и то, что системе нравится, и людям нравится. Это самое главное, друзья. За что вам будут платить деньги? За то, что не нравится? Нет, не будут. Если кому-то жарко, извините, друзья, но я не могу. Я сегодня столько ходил, я такую бутылочку выпил за 10 километров ходьбы, но сейчас что-то я сижу, и мне хорошо. Ой, прохладненько, кондиционер работает, не шумит. Шумит, кстати, мой ноутбук, нагревается. Ну, по стриту могу сказать, что да, ну, не знаю, мне кажется, что пейзажная фотография лета, конечно, да, но лето вообще пора всех видов, всех жанров фотографии, и стрита, и студийной съемки. Ну, конечно, в студии сидит летом, конечно, это, наверное, не то. Натурные какие-то съемки делать, выездные, путешествия, и в холодные места, там сама Исландия, которая сейчас извергается вулкан, там сейчас тепло, поэтому многие туда отправились, потому что, ну, зимой туда ехать, там, наверное, не очень хорошо. Хотя зимой тоже есть, ну, там просто дубачина. Хотя с Мурманской области тоже недавно выложили фотографии, где-то там снег выпал. Так что это нормально, я там был, поэтому не удивляюсь, что в июне там снег мог легко быть абсолютно. Вот такие пироги. Поэтому да, сегодня денек такой интересный по стриту. В городе столько приезжих, друзья.
Приезжайте, станете приезжими. Станете приезжими. Покажем вам какие-то новые, необычные. Вот, Павел может болото показать интересные. Гринпинской трясины. Да. Кто-нибудь, кстати, печатает календари или альбомы из вас? Не пробовали еще? Сделайте какую-то сессию или какой-то цикл, напечатайте альбомы, будете их продавать. Тоже, кстати, тема интересная, кто не занимается. Я знаю людей, которые продают или календари, или просто альбомы делают серийные. Ну, я какое-то время даже вынашивал такую мысль календари, но потом понял, что все-таки немножко по-другому это должно быть. У меня, во всяком случае. Пока я еще этого не дошел до этого. Ну, отдельные работы, конечно, да. Отдельные работы можно продавать в интернете, можно и продавать на стоках, кому нравится там продавать недорого. Привет, Дим. У нас жара, у нас неделя 34, 33, 35, 32, без дождика. Сегодня первый дождик покапал, в центре города я как раз застал. Думал, сейчас будет стрит мокрых маек. Сказал, и через минуту пошел дождь. Резко все побросали, я там успел достать камеру. Камера вся сразу намокла. В результате я там пару кадров сделал, не очень таких. Ну и все спрятал, убрал в рюкзак. Думал, пойду сейчас еще ближе к центру, где сейчас готовится концерт, там парусам. Там все перегорожено, но в результате там уже все. Солнце опять светит, но так душно, вот этот дождь прошел, еще стало более влажно, 100% влажности, 30 с чем-то градусов, это просто, это трэш просто. Я понимаю, я был в таких же местах. Ну да, когда влажности нет, это на островах хорошо, или где горы, когда есть, там останавливаются облака перед горами. Я не раз это снимал, завораживающее мнение, хочу, завораживающее зрение. Все уже заговариваться стал. Когда облака вот так, знаете, как переваливаются через гору, так раз и обратно, назад. Или так скатываются по склону. Это на Крите я видел, когда меняется погода, в Турции видел. Тоже такие интересные. Ну, когда горы, там горы есть у вас. Там нормально. Ну, а тем более, океан, если есть, тогда вообще все хорошо. Ну, а когда в городе, конечно, это нечто. Просто когда ты идешь в туфлях, и у тебя прилипает подошва к асфальту, я просто в шоке. Я сначала не понял, думаю, что это за ерунда, потом вставки сделаю, видео, посмотрите. У меня сейчас будет несколько видео, вот как раз я соберу по кусочкам, сделаю все-таки не одно длинное, а несколько, чтобы неутомительно было смотреть. Ну, вообще это нормально, как бы, и понятно, что погода меняется, и вот эти очень такие резкие циклы, связанные с разными, ну, активное солнце, конечно, все, что говорят про выбросы, я не метана имею в виду, а выбросы газа от машин там или труб, это все фигня, конечно, друзья. Вы должны понимать, что масштабы солнечной активности, они не на 2, не на 3, на 4 порядка выше, чем любые там эти выбросы вместе взятые. Поэтому это в первую очередь, конечно, связано с активностью Солнца, положением планет, общего фона галактической лучей, поэтому это как раз вот это все оно. Эти большие таяния ледников. Ну, нам кайфово, все на севере жарко, да, там, я говорил, показывал уже сегодня диаграмму, Лутро, самое жаркое место на Крите, да, 34 вчера было днем, и у нас 34 в Питере, а в Москве 36 вчера было. Там, ну, это просто в метро, я вчера поехал, я понял, что на автобусе я просто не поеду, потому что большинство автобусов, которые туда идут без кондиционеров, я записал тут влог, когда ездил в 32, мне хватило, честно говоря, я думал, сдохну там. Поэтому в 35 я не рискнул, я решил в метро, лучше я дольше, лучше в центр съезжу, потом обратно вернусь, но зато в метро. И я не пожалел нисколько, потому что я вышел туда, на раскаленный этот асфальт, походил там минут 15 и понял, что все, я обратно иду в метро и поеду на метро. Нет, у нас в прошлом году также не было, у нас было лето такое обычное, у нас было позапрошлое лето, по-моему, такое тоже аномальное. Но контрастный климат, я почему говорю, что не только в Питере, и по всему миру, и в Китае, и в Америке, и в Саудовской Аравии, там, и в Персии, и там, ну, короче, разные регионы. То есть контрастное, очень резкое изменение погоды. То есть там, где жарко, очень холодно становится. Где никогда не было дождей, выливаются дожди в реки. Где никогда не таяли снега, как бы просто все растаяло полностью.
То есть это говорит о чем, что меняется сама экосистема, не система другая, среда. Меняется среда, законы света – это волновые законы, поэтому меняется среда обитания. То есть планета, она живая. Все прекрасно понимают, хотя некоторые не верят в это, но у планеты есть частота. Это характеристика сред. Частота Шумана, если вы не знаете, 7 и там 6 с чем-то герца, да, она же близка к частоте сердца человека, не случайно. То есть многие всякие вещи, которые вы не замечаете, частоты работы легких, там, ну, все эти частоты, они фрактальны, они все связаны с нашей, мы связаны с планетой, растения с ней связаны, животные, рыбы, там все что угодно. Поэтому они все дышат точно так же. И планета, когда чувствует, что паразит какой-то сидит, она его может, она не будет действовать по системному методу. То есть это не система, это среда. Она работает в рамках законов сред. Поглощение, растворение, просто затопление, излучение. То есть это все законы сред. То есть они не такие, что пошел, сказал, там забор поставь, сюда не ходи, башка, снег попадет, больно будет. Там здесь плохо будет, тебе штраф дадут. Там все по-другому. То просто вы приходите на место, а там ничего нет. Там просто вода пришла на 3 метра и все затопило. И вашего урожая нету. Или все, там прилетели красивые стрекозы, не компания DJI, настоящие живые, и сожрали все полностью нафиг. Все. Среда дала ответ. То, что я говорил уже не в одном видео и много лет, я об этом говорил. Поэтому ответ на системные какие-то изменения, они у среды неадекватны. В этом плане хочу вам вспомнить, друзья, изречение великого Гёте, которое я привожу как одного из выдающихся исследователей вообще не только художественной литературы, а выдающегося исследователя, естествоиспытателя. У него много цитат, но вот сейчас, наверное, актуально будет такое. Когда право превращается в бесправие, запятая, сопротивление становится долгом. Но это к системе имеется. Ну вот про систему сегодня не будем говорить, мы сегодня будем про жару говорить и про эксплор. Так что, Дина, поздравь. 3 эксплора в один день от одного человека Фавионовича. Разговариваю о том, как раз, что у нас возможно. Возможно, действительно, во Фликере получить 3 эксплора в один день одному человеку. И вне очереди, не в цикле 16 дней. Все, убежали. Расстроились, наверное. Гёте не понравился. Ну, выучу немецкий, буду по-немецки говорить. Читай. Ой. Да, ну я говорил про то, что у меня нули говорят, никого нет, типа. Да, на эти дни, кстати, вот эти вчера, позавчера сбои очень было сильные. Я так понимаю, что это тоже связано с жарой, с питанием. У нас тут тоже всякие аварии, там в Питере тоже в метро всякие происходят вещи необычные. Ну, потому что жара, вчера, кстати, один из интересных моих знакомых, который занимается уже серьезной техникой, у него из-за температуры самораспрессовался тон-вал. Вы знаете, что такое? Это в бобинных магнитофонах или кассетных. Это пасек-привод и прижимается лента сама магнитная. Из-за температуры, ну, представьте, это работает устройство, там внутри обычно температура градусов 40, а тут еще внешняя 35. Ну, там температура 78, и распрессовался вал. Что говорить об автомобилях, о какой-то технике тяжелой, которая действительно, а вы знаете, что многие сочленения, да, это не сварные, это именно из-за разницы металлов, из-за разницы коэффициента какого? Сжатия на разных температурах как раз опрессовываются таким образом. Надурить-то про что? А, это что ли? Да нет, это просто сбои. Это сбои, и причем, я же говорил, я уже записывал, что когда происходят сбои, это не значит, что случилось что-то нет. Это значит, что система получает дополнительные данные. Посмотрите фильм, я говорил об этом, да, про нули. Фильм «Превосходство». Там как раз его показывают сейчас периодически.
Там вкратце так герой Джонни Деппа говорит о законах системы. Система растет, потом система себя осознает, потом система плодит свои системы, собственно говоря, и начинает создавать свои законы. Здесь то же самое. Система уже обучения нейросети, они вышли на уровень уже не просто поглощения информации и сортировки. Они уже осознают себя. Поэтому она уже, получая новые данные, объединяясь с другими системами, они начинают видеть какие-то связи, которые обычный человек со своим мироощущением, со своей логикой, там логики нет, машинная логика другая. Почему как бы программисты это совершенно другие люди? То есть нужно залезть в мозги машины как бы, и мыслить уже по-другому. Мне это не дается. И они начинают видеть связи, которые даже человек, который умный, там, чиновник там, или какой-то там, не знаю, специалист, инженер, он этих связей просто не видит, потому что он не может их увидеть. То есть он вроде что-то делает, они растянут эти связи по времени, по пространству, по каким-то данным, по каким-то событиям. А система это видит, потому что у нее количество вот этих ассоциативных каких-то связей, там не десятки, не сотни, не тысячи, а они просто на порядке, на порядке, на порядке. И она растет и учится. Поэтому она быстрее, она, конечно, умнее с точки зрения связи именно, обнаруживать именно связи. Но профессор Савельев говорит нам про огромное количество нейронных вот этих связей, которые постоянно отмирают, возникают. И поэтому никакие компьютеры, как он говорит, что самый мощный компьютер, который сейчас создан, имеет интеллект ленточного червя. И он абсолютно прав, потому что уровень, когда мы начнем понимать, что вот эти связи непрерывно создаются и распадаются, то если просто калькулятор использовать для того, чтобы это создать, то нужна мощность совершенно невероятная, которой сейчас нет у человечества. Но рано или поздно она появится, потому что, во-первых, алгоритмы меняются в компьютере, во-вторых, они теперь тоже начинают уже создавать компьютеры по другим принципам, и квантовые компьютеры, о которых мы сейчас просто говорили, болтали там 5 лет назад, реальность уже реальность. Так же, как про оптику. Помните, я вам год назад, 2 года назад, да, в принципе, кто меня знает, я уже много лет назад про это говорил, когда получили наши бывшие соотечественники приз за Нобелевку за графан. История, кстати, была опубликована, что это бабушка изобрела, которая скотч приклеила. Ну, не знаю, правда или нет, но суть не в этом. В этом же году получил японец за отрицательную оптику с обратным коэффициентом. В этом месяце уже опубликованы данные, что одна из известных компаний нашла способ, как это реализовать. И уже есть проект создания такой оптики, которая позволит вот это воздушное пространство, которое поглощает длину объектива, уменьшить в разы. Я думаю, что мы в ближайшие 3, 4, 5 лет увидим гигантское количество таких плоских фотоаппаратов, очень компактных объективов с сверхвысоким разрешением. Это абсолютная реальность. Есть то, что я говорил, что это будет сделано, но я не думал, что это так быстро будет сделано. Потому что обычно циклы от начала создания технологий до уже массового производства, они стоят какие-то годы, там 3-5 раньше было, 8 лет. Сейчас это быстрее гораздо. Плюс вы должны понимать, что в связи с технологией графена это сверхпроводящая среда, грубо говоря, при комнатной температуре. Она дает возможность создавать очень быстрые, очень точные дорожки маленького размера, да, сверхпроводящие. Соответственно, быстродействие жестких дисков, быстродействие вообще памяти. Ну и кроме того, разные другие направления, да, о которых мы не будем говорить. У нас касается только оптики и какие-то вещи. Поэтому увидеть телефон, там, 100 мегапикселей, это уже не проблема, в принципе, и несколько лет назад была, да, телефон со 100 мегапикселями. А увидеть, например, телефон со 100 гигапикселями, это реальность уже. Причем, что это будет действительно четкое изображение, где вы можете, как помните, замечательный фильм, один из любимых, «Бегущий по лезвию бритвы», где он там, главный герой Форда, увеличил, потом раз, а это, оказывается, чешуя совы. Фильм про чешую совы. Ну, фильм, фантасты все увидели, все прекрасно понимали, и они провидцы, как бы, поэтому технологии, которые там показаны, до полной реальности, тут в комментариях мне написали, я записал шорты про у нас кинетические
архитектуры, эти, как называется, кинетические скульптуры, да, которые во многих частях мира ставят сейчас. У нас тоже сделали парк, раньше там на Карповке была такая помойка из катеров, там, а там сейчас такой красивый парк, и я там ходил, там все пытался, как это запустить, эту виртуальную фигню. Ну и там в комментах мне кто-то написал, что о, что это такое вообще, о чем видео, что тест. Это дополненная реальность, как у Терминатора идете, там человек проходит, и мимо него там кто, как зовут, там все дела. Можно сопротивляться, но это в принципе уже реально. Если среда, конечно, солнышко не спалит все это. К чертовой бабушке. А так вообще все это будет работать, предполагается, что это работает. Но это система, это же не среда. А вот YouTube – это среда уже, это не просто система. Клабхаус тоже уже перерос систему, он уже стал средой. Фликер уже давно среда, поэтому, потому что там уже действуют законы поглощения, излучения. Чего там плакать-то? Плакать не надо, надо радоваться. Все хорошо. Расстраивает только одно, что техника не становится надежней. Она может быть совершенно по каким-то параметрам. В рамках технологии рост ради роста, но с точки зрения надежности она падает. И кто не смотрел, Дина, кстати, если смотрела мой видео про душ, рекомендую. Я уж не стал вырезать, потому что сколько я работаю как инженер и вообще с техникой, но иногда меня заносит, потому что когда я сталкиваюсь вот с такими вещами, которые, ну, в моем воспаленном мозгу больном, оно не могло, в принципе, даже придуматься. Но когда я вижу, что это сделано компанией, которая продает это десятками тысяч, ну тут я не могу как-то. Поэтому я не могу, у меня сегодня просто настроение хорошее, друзья. Я сегодня посмотрел, как люди там едут по метро, там семьи, да, мальчик засовывает ноги между лестницей, эскалатором и стенкой, и ждет, когда у него ногу затянет туда. Я так смотрю, сначала он там обшаркал все, там, всю одежду об эти, знаете, такие там щетки, да, но это не те щетки, которые обувь чистят, да, которые обезопасивают, чтобы вы не засосали, как в фильмах ужасов, да, когда ноги засасывают там в эскалатор. Ну, а мать его там, ейная, да, ихняя, как в фильме говорят, ейная мать, егоная мать, смотрит на это дело, да, и там головой крутит, какие красивые люстры там. Я, по-моему, выходил на Адмиралтейском, это новая станция, вот такая еще такая, современная. И вот они там витражи увидели, о, как красиво. Конечно, на канале, да, все здесь. Я там оделся, завернулся в эту в простыню в белую, как Нептун. Видео про Нептуна. До конца только посмотри, потому что там все так замешано, и там начало. В конце я даже в душе там моюсь. Да, что вот. Деградация не инженерии, а это как дизайнеры победили сначала инженеров, да, а потом следующий будет видеть, как инженеры растворили дизайнеров. Можно такое записать видео. У меня в планах, кстати, много всяких интересных идей, но я их так постепенно накапливаю, потом что-то записываю, и, может быть, что-то потом соберу в видео и сделаю так. Вот. Ну, я говорил сегодня, Дина, про короткое видео, с которого начался канал, 16-й год, когда я попросил супругу, чтобы она держала так телефон, мы ехали в Аэропетру и сделали запись. И потом я уже через год сделал канал. И уже осознанно все это получилось. Но вот я решил нарезать это видео, сделать его из 1,5 минуты в минуту, добавить какую-то музыку и запустить его в короткие видео. Просто едем на машине. Это к тем людям, которые не хотят делать канал. Ну, или просто считают, что это не нужно. Ну, не знаю. Но есть люди, которым не нужно же, да, фотографией заниматься. Не просто щелкают фотографии. Я сегодня таких снимал тоже интересных. Такие интересные дамы были сегодня, там, лет по 65-70, такие с телефонами, со смартфонами. Ходили там и искали там ракурсы. А там все загородили, всю красоту на стрелке. И вот они там все-таки нашли, потом попросили снять, она сняла, там, нет, нам с этой стороны, там, с этой.
Ну, видно, что люди снимали уже классическими камерами, то есть это видно, в принципе, сразу же человека, который когда-либо снимал настоящими фотокамерами, когда им дали вот эти обмылки, да, то есть они все равно этими обмылками снимают по законам классической камеры, поэтому у них фотографии все равно красивые будут. Они знают, что композиция, как построить кадр, даже несмотря видео Фавионовича, да, там, или других блогеров, они уже все это знают, потому что они это попробовали, они потестили, они знают, какие фотографии можно сделать интересно и неинтересно. Вот интересно наблюдать за такими людьми, которые, грубо говоря, от фотографий пришли к более деградантным, да, устройствам, ну, более массовым, да, но при этом они их используют тоже по назначению. И, кстати, 3 сегодня эксплора, которые я получил в конкурсе Flickr for Social в честь 21 числа, день селфи, мы сегодня это обсуждаем. 3 фотографии сделаны на разные 3 камеры. Я уже в начале видео говорил. Первая камера, 2008 год, это CCD, классическая камера Sony 717, которая дала толчок к развитию, глобальное развитие именно камер. Там матрица Sony, там оптика, Zeiss настоящий, говорил Сонар. Там все как бы по правилам. Прибор зарядовой связи, никаких КМОСов. Там. Я с этой камерой снимал достаточно много. Ну вот я в Каппадокии сделал первый селфи, такое теневое. Но оно трансцендентальное, можно сказать, селфи. Вторая фотография, это 19 год, это просто мой селфи на широкоугольник в зеркале. Ну, это такой в ЦАНе. Ну и третья сделана неделю назад, когда я тестировал рюкзак Adidas с рыбой красной. Когда, помните, рисковал рыбой килограммом. Килограммом вырезки рисковал ради вас. В 30-градусную жару тестировал рюкзак. И вот я там тоже сделал селфи, но это уже сделано на iPhone с большого расстояния, несмотря на то, что это вот старенький SE-шка, да, но там все видно, там все хорошо. Зайдите, посмотрите во Flickr. В Инстек, по-моему, кстати, я тоже эту фотку вывесил. Но сегодня пока не анонсировал еще, пока эти выходные можно будет посмотреть всю ленту селфи. Настоятельно рекомендую всем, друзья, сегодня зайти в Explorer Flickr. У кого нет регистрации, не переживайте. Есть такой сервис Fluider. Он позволяет вам без регистрации смотреть все фотографии во Flickr. Fluider. Ну, у меня там ссылка была, найдете. Если что, напишите, я вам вышлю. Так что вот, лента сегодня Explorer суперская. Одни селфи. А вот, кстати, место, где я в Инстаграме выложил, где я снимал вот это селфи. Вот это место. Там сплошные зеркала. Тоже завод, кстати. Завод, но не виноводочный, не ликероводочный, и не фотографический. Типография. Так что вот. Так что вот. Ну, кто посмотрел, там, в принципе, у меня и на Литейном мое видео, там много чего интересного там поснимал, и Чижика-Пыжика, и туристов, руссо-туристов, и не только руссо-туристов. Вот, кстати, еще раз показываю. Это 8-го года фотография на Sony. Я на нее надеялся много лет назад. Ну вот, представляете, сколько времени прошло, прежде чем люди наконец обратили внимание на эту работу. Хотя я, когда ее сделал, я был потрясен. Но я находился и сам в определенном состоянии тогда, в это время. И могу сказать, что мне радостно, что эта фотография все-таки получила жизнь именно во Flickr. Не там X500, не арт, люкс арт или как там сеть. То есть, что там я не перепробовал. И всякие форумы, там, и Sony, там, и много чего, там, конкурсы, и Инстаграм, и Фейсбук, и все это. А вот во Flickr ее оценили. И сам алгоритм оценил, и люди, и сейчас она набирает уже, вот сейчас, друзья, 4:30, у нее уже почти 5000 просмотров, 73 отметок, 24 комментария. И это только цветочки, друзья, потому что я сейчас не занимаюсь ее продвижением. Я хочу посмотреть сегодня где-то до вечера. Она завтра еще тоже будет доступна в ленте Explorer, вы можете просто помотать. Ну, а лента Explorer сегодня, конечно, фантастическая. И я могу сказать, что у многих фотографов, здесь очень много известных фотографов, и здесь топовые фотографы делают свои селфи. Даже те люди, которые признаются, что они ненавидят селфи, как Фавионович, они все равно поучаствовали, и настолько необычные селфи. Посмотрите, друзья, там действительно удивительные работы, и это, конечно, это стоит того, чтобы просто посмотреть, потому что
и юмор, и уровень, да, вот на первом месте сейчас 27 тысяч, это Кирсти Браун, смотрите, какой селфи, это на первом месте сейчас фотография. Есть несколько селфи фотографов-астронавтов, кстати, плоскоземельщики, если меня смотрят, кстати, я вам рекомендую, друзья, посмотрите селфи космонавтов в космосе в открытом, с Землей, посмотрите, в какой железяке они летают вокруг Земли, да, и не боятся там за свою жизнь, за плоскую Землю и еще за что-то, да. Это смелые люди, это настоящие герои, от слова хер. Удивительно, есть совершенно выдающиеся работы, я вот смотрю, и тем более топовые фотографы тоже участвуют в этом, например, ну даже вот в верхней строчке, например, Ирина Берестровская, это известный фотограф, ну посмотрите, я думаю, что Дина многих знает из этих людей, потому что много людей живет в Штатах из этих фотографов, и здесь некоторых даже я никогда не видел, что они сами себя фотографируют, а здесь есть возможность увидеть фотографию. Мне вот это очень фотография понравилась, классная. Просто супер, скорее. У меня есть такая фотография, но я не стал ее как бы подобного типа, в очках тоже зеркальных. Вот, кстати, про космонавтов раз уж говорил, пожалуйста. Ну, в такой жестянке человек летает и не боится. Поэтому, друзья, настоятельно вам рекомендую. Жизнь там, фотографическая жизнь, вот, кстати, тоже в открытом космосе. Некоторые фотографии сделаны на этой неделе, некоторые фотографии сделаны много лет назад, поэтому 16 июня 2021 года эта фотография сделана в космосе. Вот это тоже. Ну, здесь можно много чего показывать, но лучше сами посмотрели бы, потому что некоторые работы, это настоящий арт с большой буквы, и я думаю, что Фликер не прогадал, что сделал такой конкурс. Респект. Я уже написал благодарности и на форуме, в клубе, поэтому делайте страницу во Фликере, друзья, это бесплатно. Кому не спится, вот такое селфи можно сделать. Есть люди, которые зарегистрировались во Фликере, они вообще там практически ничего не делают, у них нет ни одной фотографии, вообще ноль. Они только отмечают то, что нравится, у них нет ни альбомов, ничего, ни фотографий, пустые. И вот такие люди каждый день заходят, лайкают там и подписываются, в том числе и на Павионовича. Да. Они не умеют снимать, но они кайфуют от того, что они там видят, смотрят. Так же, как есть люди, которые смотрят и любят играть в футбол. Я любил всегда играть в футбол. Сейчас я смотреть на это не могу, как другие говорят. Я сам люблю. А когда вижу, как плохо играет в футбол, ну, мне зачем смотреть? Я уж сам поиграю. Это из этой же серии. Так же, как есть люди, которые смотрят, как люди там, не знаю, летают там на ракетах, там, плавают на парусниках. А есть кто любит сам этим заниматься. Вот, кстати, одна из фотографий тоже селфи. Думаю, что известные люди. Поэтому селфи – это такой жанр, который в наше время не смогли избегать никто. И даже люди, которые не любят делать селфи, они делают это по-своему, с юмором, и действительно какое-то отношение к фотографии выражают. Тут, кстати, есть очень такие трэшевые селфи, которые высказывают именно свою ненависть к этому жанру. Но они сделаны настолько профессионально, настолько кайфово, что это просто восхитительно. Я все работы вам не успею показать, но я вам настоятельно рекомендую. Когда выходят такие конкурсы, они бывают достаточно редко во Фликере. Мало того, что в них принять участие, почетно еще поучаствовать и попасть в этот конкурс, чтобы посмотрели. Никто не закидывает, это не токсичный форум, это единственное нетоксичное сообщество фотографий. Никто никого не закидывает. Здесь это четко прижилось уже множество лет, и люди, которые попытаются даже что-то здесь написать плохое, они сразу удаляются из Фликера. Поэтому здесь это не бывает. Здесь наоборот, я знаю даже по Клабхаусу, знаком с фотографами, которые в Испании общался, он говорит, я, говорит,
профессиональный фотограф, я не люблю, когда ничего не критикуют. Когда все хорошо, great picture, excellent work и все подобное. Я ему говорю, что нет, наоборот, когда люди объясняют и показывают, что удалось в фотографии, пишут, что понравилось, это мотивирует. Когда люди пишут, ты дурак, ты владелец фотоаппарата, ты не фотограф, и причем это звучит из рта человека, который считает себя профессионалом, который себя. Я понимаю всегда, что когда если человек говорит, что он все знает, то это может быть только об одном. Это плинтусный уровень знаний. То есть человек не развивается. Если человек говорит, что он все знает, то он знает, что это значит. Значит, человек ничего не знает. Это в моей отрасли это так. В других отраслях то же самое. Поэтому настоящие мастера, настоящие профессионалы, а тем более мастер и искусство, это связано все, да? Искусство – это мастерство в превосходной степени. Оно как раз здесь. Ну, кстати, мне селфи в самом хорошем виде. Вот такое мне тоже понравилось. Так что вот. Сергей тоже, когда, вот, если он зайдет сегодня, посмотрит, он тоже не верил во Flickr. И какие фотографии? Зайдите, посмотрите, какие фотографии он сейчас выкладывает. Да? Он не спешит, он выбирает все-таки. Полистайте мои фотографии, посмотрите, там столько мусора всякого. Ну, некоторые фотографии имеют право на жизнь из-за того, что они просто сделаны. Потому что момент этих событий нигде не запечатлен. У меня есть огромный архив с 80-х, с начала года. Да? И я знаю, что многих людей уже нет. Я могу эти фотографии рано или поздно показать. Многих мест уже не существует, они уничтожены. Да? То есть это тоже у меня есть. Какие-то явления, которых никто никогда не видел, они тоже есть. Поэтому, вне зависимости от того, вы считаете, что каждая фотография, как говорит этот испанец, должна быть идеальной? Нет, друзья мои. Посмотрите на работу великих мастеров. Где там идеальность? О чем вы говорите? Фотография – это не про идеальность. Фотография – это искусство света и тени. То, что я говорю. Света, тени. Без света тени не бывает, а без тени света не бывает. Так что вот. Новички – это в любом деле всегда. Но, как говорится, дуракам везет, поэтому новичкам, как правило, всегда везет. Потому что сама система заинтересована в том, чтобы была мотивация у фотографов. И эта система создана самими фотографами. Best вообще просто. Когда рядышком со мной там находится, это очки. Это не нарисовано, я тоже думал, нарисовано, это такие очки. Вот. Там сегодня Explorer это просто best. При том, что в этом Explorer, друзья, не только авторы, есть очень известные агентства, которые выложили, начиная от нас и заканчивая фотографические журналы, которые тоже поучаствовали в этом конкурсе с юмором. И я думаю, что вот многие работы меня просто потрясли, насколько некоторых людей никогда не видел самих изображений селфи, да, то есть это, конечно, просто отвал башки. Просто отвал башки. Просто best, друзья. Заходите, смотрите, я не жалею, честно говоря, минут, чтобы записать это, потому что это событие бывает достаточно редко. Может быть, через год будет такой конкурс, а может и не будет. Так же, как и фотоволк. Планировали на 4 апреля, я, в принципе, анонсировал его в Питере, да, проведение фотоволка, но из-за пандемии все отменилось, в результате все полетело в тартарары. В этом году тоже фотоволк не произошел. Ну, хотя он, в принципе, должен быть юбилейным, он должен быть пройти. Прямо сейчас создавайте страницу. Даже если вы не можете оформить ее, не хотите смотреть мои видео, просто зарегистрируйтесь и положите туда одну фотографию. Сделайте один шаг. Поверьте, путешествие будет очень интересно. У меня сегодня очень много комментариев, потому что 3 фотографии в Explorer. Я не смотрел по рейтингу, где кто как высоко зашел, но судя по просмотрам, пока лидирует мой трансцендентальный вариант селфи с пассажиром, который вот здесь справа, который в логические законы оптики никак не помещается. Это не след от камня, это не... Внимательно зайдите, посмотрите фотографию. У меня есть в этом альбоме по Каппадокии и обратная сторона, откуда это снято, то есть
скалы, которые дают вот эту тень, чтобы вы понимали, что этот объект, он не имеет отношения ни к скалам, ни к человекам, он просто на фотографии есть. Поэтому фотографии часто регистрируют вещи, которые вы не можете обнаружить, но фотоаппарат их обнаруживает. И потом, по прошествии времени, вы видите, что это было. В том числе и какие-то необычные явления, которые человеческий мозг, он пропускает. Или, наоборот, добавляет. Это все обман, это все игра. Поэтому фотография – это тоже игра определенная. Очень 1,5 часа прошло. Ну, хоть что-то поболтали. Расоник, ты здесь? Нет? Не спишь еще? Нет? Ау! Когда селфи будем делать на болоте? Да а что микрофончик? Микрофончик можно... Я понял, о чем. Я тоже, кстати, к Клабхаусу привык, и то, что удобно, можно сразу что-то говорить и общаться напрямую. В этом, конечно, YouTube, видите, пока не совершенен, но я думаю, что это рано или поздно будет какой-то такой вариант стрима онлайн. Я просто пока не знаю эти программы. Наверняка они уже появятся, будут, когда можно будет. Ну, кстати, идея, Дина, можно сделать такой онлайн-эфир, можно же сделать через программу, когда несколько человек делают эфир. Идея хороша, я думаю. Надо реализовать. Мой мозг пока не может найти это, но, может быть, ты найдешь решение, какой-то софт есть, чтобы можно было запустить вот так эфир, чтобы сразу несколько экранчиков было. Сделаем такую трансляцию. Я с удовольствием, кстати. Сегодня, честно говоря, уже на Clubhouse не хочу делать эфир, но какое-то время, я думаю, что обязательно сделаем. Если наши подписчики мои захотят поучаствовать на Clubhouse в таком формате, именно общения непосредственном, да, почему бы нет, это хорошо, я всегда за. Но там, правда, не видно ничего. Но вот в OpenLand было видно. Можно было и слышать, и видеть это, конечно. Ну нет, у YouTube, конечно, это сделать, я не сомневаюсь даже, потому что у него практически все мощности, все здесь, все здесь. Да. Ну, много интересных фотографов. Вот сегодня Виктор Демидов мне ответил, три моих фотографии отметил. Очень известный фотограф, фантастические пейзажи делает. Я его работу очень нравится всегда, все, что он делает, пейзажи. Очень классно. Так что вот, не знаю, принял участие он в селфи или нет в конкурсе, но во всяком случае он посмотрел. И я думаю, что после сегодняшнего эфира и после сегодняшнего конкурса компании Flickr, Flickr получит множество дополнительных пациентов, хотел сказать. Нет! Поклонников и участников, потому что даже те фотографы, которые скептически относились к селфи, сегодняшнюю ленту, которую отобрал сам Flickr и его работники, его сотрудники, это, конечно, взрыв башки. Таких селфи я давно не видел. Это просто респект. Поэтому многие фотографы, которые снимают, как и я, не портреты, а именно художественные фотографии, арт, пейзажные фотографии, стрит-фотографии, они совершенно по-новому взглянут на селфи, потому что там действительно селфи – это не просто снять себя там вот так вот, как это, знаете, это не селфи. Это уже не селфи, друзья. Это плинтус. Это плинтус селфи. Плинтус селфи. Вот селфи, который сегодня во Flickr. Вот это селфи. Настоящий. Да. Нравится сегодня теневой селфи. Ну, хотя и Циан тоже зашел. Циан, кстати, классный получился. С большой линзой. Как себя не прорекламировать. Но теперь могу, друзья мои. Циан селфи. У меня это первый раз, честно говоря, когда я в один день получил 3 Эксплора. Все 3 мне нравятся, я их сам выдвинул на конкурс, поэтому я считаю, что каждый из них заслужит внимания. Самая простая – это вот это как раз где в Циане. Самая актуальная на 21 год, 22 это вот это. С зеленой травкой и с зеркалами. Но смотреть надо там, в Flickr. Сергей знает, о чем я говорю, какое качество там. Вы увидите, на что способен даже iPhone. Вот в таком варианте. Ну, а после сегодняшнего теста я пока не собрал видео, еще буду собирать его несколько дней.
Я вам покажу, на что способен фотоаппарат. Действительно, какие возможности могут иметь техника в современном виде, если вы будете использовать дополнительный Photoshop, Lightroom, работать с RAW файлами, ну или не работать с RAW файлами. Ну, а в качестве затравки вот фотографии, которую я сделал 2 часа назад. Ну, смотрите, это центр города, самое знаковое место Санкт-Петербурга, стрелка Васильевского острова, самое растиражированное место, вот оно сейчас выглядит перед праздником вот так. Это арт. Снято на очень большой чувствительность, не на очень большой. На очень большой у меня там будет видео, я покажу, на что способен фотоаппарат с нормальным стеклом. Я там сегодня экспериментировал с высокими чувствительностями, с очень сильно закрытыми диафрагмами. То есть здесь на 8, но в принципе тут видно все. Тут видно и Аврору, и видно и парусник на противоположной стороне. Тут что только не видно. Тут, ну, Аврору не видно, но тут корабли, задние. В 20 километрах видно вышки, трубы. Финляндский вокзал. То есть видно то, что вообще глаз человека не должен видеть, но камера это все видит. Да, Дина, согласен, трансляция вместе, но я просто не знаю, как это делается. Тупой я такой-то. Поэтому я знаю, что есть софт для именно лэптопов. Может быть, на Маке что-то есть простое, потому что из того, что я смотрел, пытался ставить, запустить, вот, например, в настройках даже по YouTube-каналу, у меня вообще ничего не получается. То есть там какая-то бред, эти коды какие-то вставлять, я это вставлял, ничего не работает. Нужна какая-то внешняя программа, которая нажал, и все работает хорошо. Может, и мне поможет. Я с удовольствием попоем вместе. Может, сделаем эфир какой-нибудь, попоем чего-нибудь. Высоцкого. Гитара, правда, нет у меня, но могу что-то. Или, может, какую-то другую тему выберем. Сейчас много праздников летних и событий. Да всегда события можно найти. Ну, наверное, я холодной воды перепью. Надо сделать, конечно, да, обязательно. Ну что вот. Какие там у нас ближайшие праздники? 4 июля праздник известный. Потом, что еще? Ну можно отметить юбилей канала. Там 24 у меня была, по-моему, 31 июля у меня первое вот это видео, которое я снял, шотс. Можно сказать, что оно послужило начальным каналом. Я пока не выбрал дату. Считать датой канала это регистрация, тогда это на 11 год вообще это непонятно. Если первое видео, которое загрузил, то это 24 февраля. А если все-таки идея первое видео, которое я снял для канала, то это будет 31 июля. Ну, можно другие даты какие-то придумать. Да, вот Дина спрашивает, сегодня снимала тучи, а в кадре машины и люди. Можно заблюрить все вокруг, кроме тучек и неба. Да можно, но блюр такая вещь, она где-то она корректна, а где-то нет. И иногда часто я делал фотографии, менял их в фотошопе, там что-то там заблюривал или там менял что-то, а потом со временем проходящим понимал, что вот эта атмосфера, где лишних очень много деталей, она иногда является неким контекстом и говорит о времени события. И поэтому по прохождению какого-то времени, там 10, 20, 30 лет, это становится архиинтересно не центральное вот это небо, которое и 1000 лет назад такое же было, а именно когда это снято, в каком атмосфере. У меня есть фотографии, которые я пока не разместил, и, кстати, можно сейчас, ребята, друзья, вас спросить. Я сделал фотографию с 13 этажа, такой у нас гетто есть, мрачная фотография. Цветная она не очень мрачная. Здесь куча машин, куча домов, людей практически не видно. Такая высота большая, это не с дрона, это снято просто с этажа. А я ее сделал как бы вот в черно-белом варианте, немножко там ее вот так вот затенил, завинитировал, пока я не открывал их, да. Ну, здесь, в принципе, там один человек я удалил, но там есть какие-то мелкие фигуры, их можно тоже поудалять, и получается, в принципе, такой мертвый город. То есть такой жанр есть,
Акапалипсис, да? Просто акапалипсис. То есть можно вносить какие-то правки, да, если эта фотография превращается в художественное произведение. Если это документальные какие-то, и если небо, например, недавно мне понравилась фотография неба, делал один из моих тоже любимых подписчиков, он снимает на лейку классическую, М-ку цифровую, десятка, девятка там, сейчас покажу. И он недавно снял небо. Небо тоже меняется, разные интересные, необычные вещи. Ну, я тут немного, я думаю, что я найду сейчас быстро. Я ее отметил, добавил, кстати, в свою группу. У меня есть во Фликере несколько групп, 4, по-моему, да. Одна из них Grand Solar Minimum. Я туда добавляю очень необычные облака, которые имеют неприродное происхождение, так сказать. И вот, да, облака меня потрясли, и по всему миру они часто встречаются, и могу сказать, что ценность как раз таких работ в том, что мы понимаем, что это не отрисовано в фотошопе, это реально живая фотография, а если ты не блюришь ее, если ты не изменяешь ее, пусть она там с какими-то недостатками, но она имеет документальный смысл, имеет высокую ценность из-за того, что зафиксировано какое-то явление физическое, природное. Да? Попытаюсь сейчас быстро найти. Ну, пишите, друзья, что вас зацепило сегодня. Вот она. Автор зовут Джоан Леон. Вот талантливый фотограф, он снимает только на лейку в основном. Лейка действительно выдающаяся, с разной оптикой. И вот эта работа, вот эти облака, я их не раз видел, сам тоже видел, да. Они похожи на серебристые, только на низкой высоте. Могу сказать, что Фавион снимает такой уровень, может показать именно глубины, динамики. И лейка тоже, благодаря своей оптике. Здесь уже влияет очень сильно оптика. Он их назвал Mammatus Clouds. Mammatus. Дина, знаешь, что такое Mammatus Clouds? Mammatus. Я не знаю, на каком языке, но надо сказать по-английски. Дальше Mammatus Clouds. Ну вот он. Отлично. Да, что не надо ничего блюрить, если действительно... А если ты считаешь, что это лишнее, и оно отвлекает, и оно не имеет никакой ценности, тогда можно блюрить, удалять, стирать. Я не это, как там, не боюсь там даже вытирать там людей, убираю просто. Нет их. Где основное это урбан, где основное это арт. Если человек там лишний, если это просто фигура какая-то там не нужна, я не имею в виду, что когда там полкадра человека, я там сижу там и запиливаю его там, или там обвожу там волшебными какими-то слоями и удаляю. Нет, конечно. Да, я тоже думаю, латынь, скорее всего. Ну, в общем, такое все. Поэтому вот, удалять, не удалять, это вечный вопрос. Я думаю, что важнее другой вопрос. Снимать, не снимать, нажать кнопку или нет. И многие великие говорят, что лучше нажать. Потому что потом будет жалеть, что не нажал. Пусть оно даже не резко. У меня есть фотографии выдающиеся, которые не резкие. Но я их все равно размещаю, потому что вот сегодня я сделал такую фотографию, настолько необычная атмосфера. И я чувствовал, я всегда этот момент чувствую, что вот сейчас это произойдет. И я сделал один кадр, но у меня всегда есть выбор, всегда у человека. Дождаться этого момента и надеяться, что ты сделаешь один кадр и попадешь туда, но есть вероятность, что будет не резко еще что-то. Или сделать серию кадров сразу же, потому что момент он настолько редкий, что его надо как-то зафиксировать, но тогда получается другой аспект. Ты не контролируешь эти нажатия, то есть ты можешь уже только надеяться, что кто-то попадет. Так работают репортеры, то есть они снимают все вот это и потом что-то выбирают. Я по опыту могу сказать, что я делал такие снимки, когда конкуру снимал, быстрые движения лошади, там какие-то пролеты самолетов, еще что-то, какие-то быстрые явления там на большой скорости, да. Но в данном случае здесь идет острите, и не буду показывать, друзья, пусть для вас будет сюрпризом. Ракурс действительно необычный, и сама атмосфера движения, она необычная. Плюс я понимаю, что камера физически не может, вот даже с тем большим квадратом, человек движется, я двигаюсь, и момент этот настает. Я, собственно говоря, нажимаю. Я понимаю, что, может быть, я попал, потому что это все снято с груди. То есть нет времени поднять даже на видоискатель,
нет времени поднять, посмотреть на дисплей, потому что очень яркое солнце. Это на уровне, кто стритом занимался настоящим, да, на пленочной фотографии, да, особенно с быстрыми, самыми быстрыми в мире камерами затвора. Время от нажатия кнопочки до фиксации микросекунды, миллисекунды, там 3-10 миллисекунд. Это самые быстрые в мире камеры с затвором Leica. Поэтому вот этот момент именно, не просто затвор щелкнул, а от момента, когда ты коснулся кнопки и снят. Почему я снимал Киев? Потому что там это время очень близко. Оно очень близко, оно маленькое время. Я мог этот ловить момент. Современные цифровые камеры тоже имеют это быстрое время. Но вопрос от нажатия именно курка и уже готовой фотографии, электроника все равно проходит какое-то время. Электронные камеры, они медленнее камеры. Поэтому быстрые электронные камеры их мало. Поэтому, когда вы натренируетесь, видите, чувствуете время нажатия до конца, когда вы снимок получаете, вы знаете, когда нажать. Бывает, что вы попадаете очень близко. И вот когда вы попадаете близко, но видите, что камера не резкий, но он настолько интересен, дальше вы можете в фотошопе приемами резкости, приемами размытия, приемами с винитирования, каким-то с подсветом, выводить эту фотографию на то, что это не резкость на самом деле, и показывать, что этот момент редкий. И он имеет право на жизнь. Посмотрите, сколько нерезких фотографий у Картье-Брессона, там, у Адама Смита, ну, не знаю, список огромный. И современников, и классиков разных жанров. Ничего страшного, если он нерезкий. Я понимаю, что найдутся, хотел там обругать, но я этих людей понимаю прекрасно. Это люди, которые ничего никогда не хотят делать, они все ссылаются на то, чтобы не делать. А вот почему вы не снимаете в RAW, а вот почему там 100 мегапикселей, а не 10 лет назад говорили, сейчас 200 мегапикселей. А вот такая камера она лучше снимет, а вот еще что-то. В результате вся жизнь проходит, потом его спрашивают, у тебя есть какие-то фотографии? Ничего нет. Но он зато 10 звезд на всех форумах Sony, 20 призов, лучший форумер, там лучше еще какой-то. Я бы удавился уже, если таким был. Ну что вот. Ну, есть такие люди, для них все мало, понимаете, у них все в цифрах, они хотят готовые ответы. Эксперименты они не могут проводить, потому что у них мозг для этого не приспособлен, и смелости нет, да, какие-то нарушать правила они тоже не могут, они живут по правилам каким-то, которым для них как бы спустили сверху, вот они по этим правилам живут. Пускай живут, я счастлив. Понятно, значит, ну, латынь у меня тоже там есть фотографии. Религара есть у меня фотографии. Несколько. Да много там всяких интересных. Я тоже латынь, некоторые вещи применяю латынь. Латынь такой язык не для избранных, а просто чтобы люди не поняли, о чем. Не случайно даже в советских фильмах многие интеллигенты, да, выражали свои мысли сначала на латыни. Человеку свойственно ошибаться. Помните, вместо встречи нельзя там, на латыни тоже эта фраза. Так что человеку свойственно ошибаться. Это нормально. А если вы не хотите ничего не делать и ссылаетесь на то, что я боюсь ошибиться, вот здесь беда. Вам психотерапевту, а в запущенном случае, наверное, уже доктору. Да, мне даже интересно, друзья, что сегодня будет с этими селфи, потому что по моим прогнозам, значит, сейчас понятно, что все спят, скоро Америка проснется, некоторые уже не спят. И вечером мы увидим вот эти топовые селфи, и мы увидим действительно большие количества. Я думаю, что на латыни поешь. Я знаю только одну песню, которая мне нравится. Я нашел через них группу Хэмок. Трес дамене. Знаешь такую песню? Трес дамене. Трес дамене. Про 3 женщин. Трес дамене. Я сначала думал, что это испанский. А потом стал изучать, оказывается, что это на латыни. Такое есть произведение. Но оно, я так понимаю, что имеется какое-то церковное отношение, но есть и популярном варианте в таком распеве.
Тераздамена есть? Дина, знаешь, что такое Тераздамена? Тераздамена. Некоторые еще не спят. Тем, кто ложится спать, спокойного сна. Барокко моя любимая. Гендель, Скарлатти, кого там еще? У меня целая коллекция дисков, и есть даже серия, забыл, недавно на одном объекте оставил альбом такой, собрание очень редкое, там есть барокко музыка у меня, и есть еще более древняя, там, 14 век, 13 век, 12 в средневековая музыка, это просто космос. Но барокко, конечно, да. Гендель, сколько у меня их там было. Гендель, кстати, не самый любимый был. Есть еще был, как же его зовут? Все. Давно не ставил, надо послушать. Не, ну Вивальди это, не знаю, я Вивальди просто столько слушал, что мне уже вот так можно. Все. Не, Вивальди. У меня просто Вивальди, друг, который, к сожалению, ушел из нашей жизни, у него супруга из Италии, и мы Джардина армоника, исполнение Вивальди, такие аутентичные вещи. Потом у меня есть, по-моему, версии, все, башка разваливается, отошел от этого уже давно. Даже Морриконе делал исполнение Вивальди. И есть у меня диск, написал он произведение для величайшего аккордеониста в стиле Вивальди. Музыку специально. Тоже интересно. Но Вивальди, честно говоря, такое. Ну, времена года, да, там какие-то вещи. Но Гендель, честно говоря, и Скарлатти, масса других. Да. Не, ну тут больше, ты понимаешь, зависит от самого исполнителя, потому что если ты слушаешь, например, ну вот я много слушал барокко музыки, но в исполнении, которое такое, ну обычно академическое, но абсолютно ни о чем. Потом, когда исполнителями, которые исполняют на вот этих инструментах других, как вы знаете, да? Например, Гварнери джезу, да, инструменты, или Амати инструменты. То есть это совершенно по другим законам скрипки, виолончели, все остальное, альты. Они, даже авторы, с которыми я общался, в том числе и на форумах, и на выставках, они говорят, что на этих инструментах играть, ну, на них по-другому играют, она по-другому, она как живой инструмент. Яша Хейфиц, да, ну, пример, да, величайший исполнитель, да, его скрипка, когда он играет, как бы, ну, у меня такое впечатление, что вот я когда собирал там системы на хороших, да, инструментах, действительно скрипка живая, то есть нету Яши, его не слышно, слышно только инструмент. И это, конечно, абсолютно просто гениально. Контртеноры, да, обязательно. Я скоро вообще голос потеряю после этой воды. Ну, концерт обычно был всегда в красный праздник классической музыки, но я не знаю, будет завтра или послезавтра этот концерт на Дворцовой. Я знаю, что сейчас, во-первых, джазовые какие-то есть концерты в разных частях, и видел афишу, у нас будет концерт в Екатерининском, классическая музыка на открытом воздухе. Вот такие концерты мне очень нравятся. Недавно смотрел ролик, мне понравилось видео, по-моему, в Тоскане вилла у Стинга, и он там просто на крылечке там вышел, на лужочке, поет песни под гитару, там другие известные исполнители. Мне очень понравился концерт такой живой, на природе. И вообще концерты и классической музыки, и вот этот распиаренный, известный слепой музыкант, Дина, знаешь, как он, да? Он периодически там, знаете,
такие вот эти концерты в Италии, там, в других местах, где в основном в Италии, такие, на открытом воздухе, там, под деревьями там люди сидят. Очень, очень классно. Поэтому, ну, здесь я вспоминаю историю вообще, я про нее рассказывал, да, это не я придумал, давно читал, что как эта музыка происходила. Да? То есть раньше профессионалы играли для профессионалов. Собирались какие-то талантливые музыканты, приходили там, играли друг для друга, все кайфовали. Потом пошли денежки, кто-то стал платить, приглашать какие-то там музыканты, платили им деньги, они там получали, да. И вот Гендель, кстати, тоже вот эти его грандиозные совершенно концерты с умопомрачительными по масштабам, то, что мы читаем в книжках, как это происходило, то вот эти все наши концерты мега какие-то на стадионах, это все детский сад по сравнению с тем, что было во времена Генделя. Какие деньги тогда-то. А потом пришли, как говорят, менеджеры. И, по-моему, насколько я помню, не знаю, у меня музыкальная история слабо, как бы, но я читал, что Бочелли, да. Так вот, когда первый менеджер это Баха, да, когда начали продавать музыку, писать под заказ музыку, еще какие-то вещи, ну и потом это все стало массово. Поэтому без музыки тоска, конечно, да, не сомневаюсь, что так, без музыки вообще никак. И эта музыка, это среда и сфера, которая позволяет человеку почувствовать себя вновь живым и получить какую-то энергию из космоса. Ну и, собственно говоря, это универсальный язык, да, который не имеет недостатков таких, как обычные классические знаковые языки, так же, как архитектура, которые без слов все понятно, музыка, фотография, кстати, живопись из этих же языков. Поэтому это языки, которые близко воспринимаются сердцем человека, да, они. Поэтому, хотя есть критики, которые рассказывают, как смотреть картины великих, да, рассказывают, что имел в виду Климт, когда писал музыка, картина такая, знаешь, есть музыка называется, Климт. В Австрии есть компания, которая делает, была серия Климт, Виена акустика, она делает, у них Климт была акустика. Совершенно невероятной сама формы акустика, но она и технологически очень высоко сделана. Требует очень точной настройки, локализации самих динамиков, все это движется. Ну, вот они это сделали. Но мало людей, которые могли что-то это сделать, чтобы она играла. Могу сказать, что я один из них. И с чем она играла. Поэтому любой инструмент, он в умелых руках. Я же рассказывал в истории в Италии, как я познакомился с женщиной, которая выбирала инструмент для своей дочки. Музыкальный инструмент. А мы как раз жили недалеко от Грота. А на Грота находится один из самых лучших магазинов в мире барочных инструментов, в том числе. Такие музыкальные инструменты, магазины есть и в Италии, там в разных местах. На Сицилии, помню, в Мессине такой магазин. В Мюнхене, поэтому, ну, у нас в Питере тоже есть магазины, где можно действительно купить настоящий инструмент, ширпотреб. Но, поэтому, когда выбор был покупать какой-то инструмент, и люди говорят, сначала надо научиться на дешевой скрипке. Не получится, друзья. Это будет провал полный, потому что если вы будете учить ребенка на плохой скрипке, ничего хорошего не будет. Получится классическая советская музыкальная школа. Миша, кстати, если бы у меня будет смотреть, я недавно фотографию нашел, выпуск 80 какого там года, музыкальная школа, там много знакомых людей. Кто сейчас музыканты из них, хотя они получили музыкальное образование, никто не играет, ну, хотя уметь играть они умеют, но кто стал музыкантом? Практически никто. А вот кто, есть люди, которые вообще не имели никакого музыкального образования, и мы их знаем, они известны люди, да? Они играют без нот, я таких многих знаю, и до сих пор люди удивляются, как человек без нот, вот без нотной школы, а вот он играет так, что вообще космос абсолютно. Примеров таких очень много. Выращиваются гении, которые чувствуют, да, и есть школы, которые передавали так же, как люди учились, как играть на инструменте, говорили на мастерах, не по нотам. Хотя сейчас поднимется хайп, наверное. Нет, без нот нельзя научиться. Друзья, вот примеров даже в классическом исполнительстве гениальных очень много, которые без нот играют. Играют так, что люди, которые по нотам, они не понимают. Как это может? Ну так и есть. Есть жанр целый, я уже упоминал Джотинто Шелси.
Меня там в Клабхаусе чуть помидорами не закидали, начали сразу меня тестировать на знание этой музыки, на знание исполнителей, какие произведения я услышал. Ну, о чем можно говорить, друзья? Эта музыка вообще нельзя, даже описать ее нельзя, а тем более как-то исполнить. Исполнить ее может только человек в определенном состоянии, вот только так. Это даже не джаз, друзья, где можно обкуриться, там, не знаю, наколоться там, и что-то играть, как там в 60-50-х было, да? То есть многие, в принципе, знают, из чего эта музыка выросла. А здесь нужно прийти в такое состояние, чтобы можно было... Вот по Чили, кстати, тоже можно входить в это состояние, и в результате мы видим, что обычные какие-то классические произведения в его исполнительском мастерстве приобретают, во-первых, они доступны людям, потому что люди понимают, о чем он энергетически очень богато заряжен. Да? Пусть он в ноты не попадает, да, все об этом говорят, там, что-то врет, там, но у него энергетика такова, что кайфово его слушать. И 20 лет назад, когда я там впервые начал слушать там какие-то... Потом я уже понял, что это попса. Но он исполняет именно так, что некоторые вещи совершенно выдающиеся. И я могу сказать, что у меня есть Фриц Вундерлих, знаешь такого? Где? У меня есть несколько дисков, где-то лежат далеко. Это записи концертов, которые не были опубликованы, Фриц Вундерлих. И там исполнение, как бы, в том числе и на латыни. Я когда его впервые услышал, плакал, у меня там все тряслось. Я попросил, чтобы мне эти записи как-то переписали. У меня есть несколько разных, на разных болванках записаны эти записи. Он умер, кстати, молодым еще. Ой. Поэтому какие-то имена известны, популярны, а какие-то вообще появляются известными только по прошествии времени, да. То есть, ну, Ростропович играл там, да. Теперь это уже величина. Величина, я его концерты, у меня есть несколько дисков на его на виолончели концерты. Не в России, записи сделаны. Просто бомба. Просто бомба. Есть записи, я даже сейчас не вспомню всех великих, да, но есть редкие записи 50-х годов. Ну, вот из таких, кого бы я, наверное, выделил, записи, которые действительно интересны, Билл Эванс, например, да? Джаз, который я просто обожаю, как он исполняет. При том, что, ну, это не такой джаз, который считается классически обычный черный джаз. Нет, совершенно другой. И даже то, что мне нравится, все равно есть вещи, которые очень нравятся. И проходит время, и ей нравится все больше и больше. Начинает просыпаться Америка. Сыпятся сообщения одно за другим. Всем нравится селфи. Все сегодня проснутся и обалдеют. Скажут, как мы могли пропустить такой конкурс? И уже самое интересное, друзья, что сегодня, когда уже автор, ну, собственно говоря, тот, кто объявлял конкурс, уже сказал, что, ребята, уже лента уже. И люди стали добавлять в эту ленту, что, типа, мы добавим, и их там, и получим в ленту, попаду в эксплорт. То есть люди настолько верят. То есть количество людей увеличилось сразу в разы в этой ленте. Ну и, ну, сегодня Янка тоже, кстати, известный фотограф, такой добавил. Ну, уже поздно, когда уже селфи-лента уже открылась. Это надо было добавлять, Яндра, тебе 2 недели назад, о котором я говорил. 2 недели назад. Так же, как сейчас нужно уже деревья фотографировать. Или искать фотографии редких деревьев. Вы знаете, что у меня таких много. Необычные деревья, как живые существа. Ну, люди добавляют до сих пор в эту ленту селфи. Думаю, что некоторые даже, как я тогда помню, не знал, что это Explore, думаю, Explore, надо зарегистрироваться и типа добавиться в Explore в группу. Потом только я понял, что туда добавиться никак нельзя, потому что туда добавляют. В лучшем варианте, да, есть люди, которые вообще никогда в Explorer не попадали в ленту, да. Есть, которые не считают это вообще нужным. Такие тоже есть. Потому что они в других группах состоят более высокого уровня. Да, ну, в общем, друзья, 2 часа прошло. Пора уже, наверное, завершать. Да, кто посмотрит запись, напишите комментарии, посмотрите ленту Explore селфи. Напишите, что вы по этому поводу думаете. Но не пишите глупости, кто не смотрел ленту, потому что если вы не смотрели, вы не сможете
Ну, мы вас распустим сразу, вы знаете. Всем пока, друзья. Хорошей недели. Постепенно буду выкладывать видео разные интересные. Надеюсь на вас. Наберем 1000, сделаем эфиры, и все будет хорошо. Всем, кто ложится спать, спокойного сна. Пока.